Всем привет, начинаем стрим. Так, скиллы делаем, скиллы. Талант 3 точнее, а не скиллы. Скиллы мы потом будем делать. В общем, я так и что-то не допираю, как это все вообще работает и почему это так работает. В общем, у нас есть все, что мы не поместим в этот дурацкий скроллбокс. У нас все идет через одно место. Replace with child. Давай так вот сделаем его. И как бы вот он его поджимает. То есть нам как бы никак. Можно, конечно, сделать replace with canvas. Canvas у нас вовсю. У нас scrollbox растянут. Так, вот это надо закрыть. Я оверлей, подожди, оверлей убрать. Replace with child. Sizebox тоже нафиг не нужен. Replace with child. От border вот таким вот образом можно сделать. Допустим, сюда куда-нибудь поставить. Он тоже, походу, не будет работать. Тут я вообще не догнал, как эта вся фигня работает. Вот. Работает как надо. Ты понял? Есть, правда, маленький нюанс. Что это все не будет работать вот здесь, потому что там внизу. Вот этот товарищ, он во весь экран, нас это не устраивает. Поэтому мы его заменим vertical боксом. Мы тут некоторую фишку сейчас будем делать, сейчас покажу. Так, стоять. Сюда. Угу. Вот это вот мы обернем в overlay. Здесь vertical box. Vertical box у нас растянут. И вот тут как раз таки начинается та самая история. Мы сам border оборачиваем в horizontal box. Horizontal box. Сам horizontal box у нас fill вот так вот растянут. Это полностью растянут. А border у нас по центру. Центр по центру. Fill по центру. Угу. Контент во весь. Единственное, что вот не очень... Что тут ему делать? 64. Через паддинг его как-то растянуть. И таким образом у нас что-то может и получиться. Давайте для теста сейчас сюда насандалим их. Вот таким вот образом много-много их сделаем. Выделим все эти горизонтал боксы. И паддинг ботом сделаем 10 пикселей, чтобы не рассосались. Вот, и теперь это вся... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У нас их там случайно не 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нет, их больше. А эта штука нифига не работает. Хотя здесь пишет, что она работает. Но она на самом деле нифига не работает. То есть вот мы пытаемся вверх-вниз, и у нас как бы ничего не получается. Хотя здесь написано, что они есть. То есть вот, то, что пошел процесс.
Scrollbox. Может быть, его стоит обернуть в Sizebox. Sizebox'у задать определенную эту Max High задать 0, что ли? Молодец. Ну, пусть будет 800. Листать он нам его не дает. Вот я не помню, как мы эти сайзбоксы должны делать. Они должны быть... Ну, короче, здесь он пишет, что он может. Вот он его сандалил. То есть вот он его вертеть может. А дальше мы спокойно возьмем, допустим, вот у первого. Зачем-то мне взял его вверх, переместил. Вот выдели первого. Мы можем взять его, сдублировать. И у нас 2 будет там. И они ровно по центру будут находиться. Там между ними сделаем больше паддинг. И в оверлей там полосочки подставим. Это все фигня. Все как нифиг делать, как говорится. Как же ему плохо, смотри, становится. Ужас. Desired. Вот и Desired. Видите, он нифига здесь не... нифига здесь не работает. Так как нам надо. Все, он его не сделал. А если мы его в Wrap with Sizebox сделаем? Sizebox сделаем минимальный. И максимальный. 800, допустим. Вот, теперь вроде бы появилось 800 и минимальный это 600, допустим. Вот, то есть он должен быть внешне, то есть ограничение у нас снаружи должно задаваться. Все, вспомнили, есть контакт. И вот мы здесь листаем наши скиллы. Так, уже ближе к истине пошло. Угу. Так. Вот тут я эту фигню делал. Вот эту фигню можно здесь сделать, чтобы было проще те создавать постоянно. То есть у нас есть Sizebox наш, и там Scrollbox. И мы в него добавляем, получается, этот виджет. Просто я так посмотрел, он нифига не хотел добавлять в него. Но ничего было. Еще раз попробовать. То есть поменять их местами. Вот здесь сделать. Вообще вот это вот удалить. Вот здесь сделать wrap with Sizebox. Ну, понятно, он не даст. Ну, давай поменяем, поэкспериментируем. Scrollbox SB. Scrollbox. Сюда добавим Scrollbox. Сюда добавим Scrollbox и уберем. Ой, подожди. Talent 3 SB. SB, хорошо. Так, перезапускаем. Так, save. Save. Утречка. Тут-туру. Утречка, привет. С твою.
Чё, как оно? Да, нормально. У тебя как оно, чё? Чё там, катку составил в ДНД? Так, 3 скроллбокс, есть все. Здорово. Здорово, здорово. Вот этот фил сделаем. Посмотрим, чем это сейчас закончится. Вот эта вся история. Закончится это тем, что не работает. Хорошо, если оно так не работает, значит, что мы сделаем? Мы с Icebox тоже сделаем вот этот 600 и 800 ауто. Вот. Да, почти. Вроде Вот все оно. листы для НПС и врагов я заполнил и даже расставил на локах ... но еще не составил. Но основная часть готова. Осталась теперь самая сложная часть ДНД ... собраться и заполнить листы персонажей игроков, а потом собраться игра. Че у тебя по проекту? Видны сроки. Сраки только. Стричь самого себя еще тот челлендж. Наверное. Ну, смотря как. Я помню, ну как, вот это когда короткий волос берешь, так вот бритву, так и вот это вроде было несложно. Ну, под 0, если, то нормально. Если зеркала есть, то нормально. На 25 миллиметров. Ну, у меня то же самое. То же самое, да? Зеркала нет. Зеркала нет. На 25 миллиметров. Ого, 25 миллиметров. Это что, это длинный волос? Получается, ну тогда да, это проблема. А если под нулевку зеркалами вообще изи. Пошел процесс. Так, а что это ты, Дракула, решил спросить с раком? Ну, смотри, по плану сейчас что, скиллы сделать? Вот этот Talent 3, хотя бы один какой-то простой. Потом сделать сохранение. Сделать, чтобы с босса выпадали эти штучки, которые будут тратиться. Ты бы видел, сколько волос с меня срезалось за 4.5 месяца. Наверное, много. Сохранение сделать, чтобы все это было. С босса падала штука. Потом скиллы посоздавать. Чем мы будем атаковать и что мы будем открывать. И врагам несколько скиллов добавить, то есть несколько врагов добавить. И локацию собрать. В принципе, вот первый уже готов. Такой первый шажочек уже вот есть. Меня в моего прикта спрашивал. Вот я и подумал, а у самого как с этим и как это определять? Ну У вот я тебе определил. Сейчас объяснил, что мне. Доросли до того, что могу пучок собрать сзади. Нормально так. Вот я тебе рассказал, что у меня вот какие планы. Ну, там параллельно, конечно, будут возникать еще какие-то приколы, но, скорее всего, еще месяц сидим-пердем. А дальше будет видно. Смотря каким темпом делать. Будет ли вне стрима еще что-то делаться. Если вне стрима так мощно засесть, то... Ну, там можно всякую рутину, заполнение, всякие там обдумывания засунуть, как все это делать. Ну, заполнение всяких таблиц. Что еще там? Локации расставлять. Вот эту вот всякую штуку можно туда засунуть. Вне стримовскую деятельность. День потратил на поисковик для дата-ассетов по значению полей. Мозг работал словно на космическом топливе. Я доволен. Хоть это и не помогло найти то, что хотел. О, ну это хорошо, есть. Мне бы тут начать делать проект ... а то пока делами хозяйскими занимаюсь. Скоро пополнение в семье и помогаю новосозданной ячейке общества. Воу, как много инфы. Слушай, тебе некогда. Про какой нафиг проект? Тебе некогда. Тебе нужно это делать.
скажи мне. ДНД. Вот катку доделывать. Вот, и так вот это все будет выглядеть. Хорошо, есть контакт. ДНД откуда делаю уже, когда игроки будут готовы. Так, Desired Fill Screen, давай. В общем, такая вот история у нас. Тут Horizontal Box. Сейчас вместо бордера мы должны класс создать этот виджета. Это будет Talent Box. Talent Box. И, наверное, мы два сделаем. Talent Box Base и Talent Box Base, Talent Box Самое сложное Skill. я уже сделал, накидал локации для боевок и прочитал сценарий. Локации, ну, это круто. Если самое сложное готово, это Остальное можно хорошо. импровизация, если что. Можно. Ох, как мощно импровизировать еще. Так, 20 сверху мы отступим, да даже, наверное, 30. Да, нет, это должен этот отступить. Здесь сделаем 10. 20. Кстати, Смитбокс. Прога для моддинга ELD использует мгу для графическую библиотеку. Очень удобная штука. Ее используют даже для дебаг-меню в DS 2 и 3. Круто. А это просто инфа или сейчас будет развязка? Так, паддинг сверху 20, с ботом 20. Сайзбокс до 800 оставим. Я тоже ей пользовался, когда хотел написать движок для своего Майнкрафта лет 5 назад. Привет. С днем ромбовидных паттернов. Ну так, Спасибо, импровизация — это взаимно. добрая половина ДНД. Ты никогда не знаешь, когда игроки в очередной раз захотят швырнуть огненный шар в детский приют или захватить гоблина, чтобы вырастить из него короля гоблинов, который должен будет захватить мир. Да. Осуждаем такие действия. Когда хотел написать движок для своего Майнкрафта. Движок написать на проге для моддинга. Это как? Так. Подожди, дай подумать. Дай подумать. Ну, короче, надо классы создавать. Да это Там будет классика, видно. понимаешь? Не понимаю. Классика такие вещи делать. User widget в... Как я там говорил? Talent Box Base. Ты чеп слушал? Это графическая либо. Прога для Я моддинга сам илды. осуждаю Использует очень MGU для сильно, но ничего не могу поделать. для графическую библиотеку. В этом смысле. Текстовый колбэк, я вне окна, все, окей, Он понял. слушал гнучкой. Да. ДНДшкой В слушал я. создаются текст, кнопки с колбеком, ползунки. Чем слышал? Вопрос, конечно, такой. В Talent Box Base, в Talent Box Skill. Потому что там именно skill будет. Он нужен будет, потому что чтобы его можно было драг-н-дропнуть. Скильчик на восприятии провален. Да. Еще вспомнить, блин, как это делается. Drag-and-drop. Ну как вспомнить? ГПТ в помощь. Мы ему просто зададим вопрос. Нам все расскажет, все покажет. Вот в БГ-3 ты разве не кидал огненный шар в гоблинский приют? Не было такого. Я там другую фишку делал.
Можно в записи посмотреть, так сказать. Да, конечно. А как я тебе огненный Я шар? видел. Как я огненный шар брошу в этот... Когда я друид? Как огненный шар? Я чуть что он... Да, у него нет огненного шара. Вот именно, я друид. Какой огненный шар? Я про белочек, про цветочки, про природу. Какой нафиг огненный шар? Это не мешает кидать огненные шары. Не, ну надо его где-то взять. Ты ж не можешь просто... Форбол! И все, и полетел. Давайте будем оставлять. Ай, то есть ты медведем гоблинов, не ты понял. Ты медведем гоблинов. Ну, да я не помню, я медведя там брал, или я волком там игрался. Ну, в волка превращался, или в медведя. Не помню. Кстати, вернуться в БГ-3 дальше. Савамедом по-любому. Самомедом. Ну, наверное, потому что он толстый, и там много хп у него. Точнее, Медвисыч. Но я точно не помню, какой-то мне медвесыч, не медведь. Ау. Talent box. Base talent box skill. Так, я сколько L написал? Здесь 2 должно быть. Ну, Медвисыч это чисто фан-сервис. А почему? Он вообще-то, ну, он мощный. Они вообще не животные. В смысле? А кто они? Грибы? Следовательно, друиды не могут в них превращаться. А кто они? Грибы, что ли, получается? Или кто? Они монстры, магические существа, которые противоестественны природе. Подходит. В смысле? Это животное обычно? Просто скорее стиля медведя с сычом. В медведя превращался, а не в медвисыча. В медведя именно? Ну да, в медведя, точно. Я же говорил, в медведя давай. Вот так было, да, дело. Failed? Что значит failed? Что такое failed? Что значит failed? Failed, смотри. Прикольно. Здрасте. Только не говори, что он удалил френда. Так нет, не удалил он френда. Я не понял, в смысле, только что новый класс создал, ему уже что-то не нравится. Что за приколы? Что это такое? Как это понимать? Ну, по лору Медвисычи это порождение магических экспериментов волшебников, поэтому они монстры. И поэтому друиды в массе своей очищают природу от такой противоестественной грязи. Нормально, там друиды особенные, там все хорошо. Да. Подожди, я чуть не пойму.
Это void begin play void. А что ему здесь не нравится? Я не понимаю. Он говорит, что он должен быть в хедере. В смысле? Он работал сколько уже, несколько недель, месяц, другой, все нормально собирался, а сейчас он решил, когда я создал виджет класс очередной, он решил сказать, что не, так не работает, давай-ка ты будешь в этом... Что, больной, что ли? И поэтому детеныш Что за медвежья приколы? тоже фан-сервис. Они вроде сразу взрослыми создаются и не имеют репродуктивной функции. А, и там есть эти почему самые тогда медвесычи, вы не кстати, уничтожаете для Флинка? детеныша. Что за избирательность? Так, явно инициализация нужна, ну. Template, void. Бла-бла-бла. Template, void, use skill. Ну. Инлайн не нравится, что ли? Я честно не догоняю, с какого лешего он решил мне ошибку выдавать. То есть это работало. И вот только что у нас все запускалось, я вообще сюда не лез, ничего не трогал. Бац, привет. Что за приколы? Тифлинги — это проклятые люди. И не только люди. Это не их сфера ответственности. Там пусть башки разбираются добренькие. Я не знаю, как это ему должно помочь. Никак. Небожители тип пусть разбираются. Подожди. Да понял. Дриуды просто засали. Ведь тифлингов гасить — это не на медвесыча охотиться. Они могут и по башке настучать. Только Магнус свой долг выполнил, когда оставил 10-летнюю девочку на съедение. Да. Оставил. А теперь я не понимаю, как это у них работает. Короче, я что-то... Я сдаюсь, все. Хорошо. Хочешь здесь, будет здесь. Я не знаю, с каких пор он такой фигню начинает страдать. Правильно. И друиды не ссут, они нейтральны. Вот именно. Вот так вот Дендракл, понял?
боже. Просто уровень. Так, хорошо, мы создали И этот. тут появляются темные друиды или как их там. Что за темные друиды? А светлые друиды? Нейтральные есть, а светлые? В конце игры нейтралитету придется драться вообще со всеми. Ты что, не играл в Ведьмак 1? Играл, но не проходил. Помню какие-то башни, там какие-то болота. Все же помню. Так. Виджет, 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 виджет. Print класс в talent Но ты box. знаешь, чья инициатива закрыть рощу. Как я понял, ты помог Каге. Ну как я? Это же помог, я стоял, Помог просто выгнать смотрел. тифлингов. Ну они ушли, да, но там пир был в конце. Там пир был, и друиды пировали, и эти тифлинги пировали. Все пировали. Ну как, я пришел, я постоял в сторонке, посмотрел. Потом на меня женщина какая-то напала, сказала, ты зло, я тебя тут сейчас шипом То колючим есть заколю. Кагу разоблачил? Смотрел, как Каге подают вино. Да, и смотрел потом... Каждый тип мировоззрения. Да-да-да. А потом смотрел, да, на перу, как Каге вино подают, да. Ну а что, нейтралитет до конца, что? Ну выборочный, типа тут нейтралитет, а тут как бы... Не, так дело не делается. Talent... Talent box. Бейс. Так вот его, бац. Значит, что у нас здесь? Здесь у нас, скорее всего, будет... Sizebox. А почему Sizebox именно? А чтобы не страдать паддинговской параши вот этой. Угу. Sizebox. А, подожди, он нам нафиг не нужен. Мы же в это можем его задать. Тогда еще больше вопрос. Как он должен быть? Он должен быть батоном. Батоном должен быть тогда. А как мы батон растянем? А у него и магия есть у батона? Ну вообще у него есть и магия, если что. И сайз у него есть. Но только проблема в том, что у него Ховард здесь и этот... это не все одинаковые. То есть, по идее, мы даже можем и маги туда не вставлять, все здесь использовать. Set style, у него там стайл какой-то должен быть, правильно ведь? А ну, сделай вариабли ее. Так, батон. Set style. Slate brush структуре. Ага. Не, ну можно, конечно, их здесь создать slate brush структуре. Туточки их создать заранее, чтобы они все назначались. Тут проблема с картинкой. Split, set style и магии. Или как set и магия. Ну, я тут запланировал за 2 сессии поднять игроков до 3 LVL. И мне что-то ни о чем не говорит. Ну, третий уровень. Я помню, что там, по-моему, 12 уровней. Третий это как бы четверть получается. А это много, наверное. Только через Ну, set у меня 20 style. LVL. 20 левелов. О, как. Да, почти 1/7 получается.
Блин, а как же сделать тогда красиво? Просто нам надо... В ДНД максимальный 20. Ну как максимальный? С 20 ты уже полубог и получает божественные дары. А в Балдуре 12, да? Это мало, блин. Там так медленность с уровня и вообще ничего нового. Ты просто ходишь, смотришь эти дурацкие Да. заставки, блин. Заставки... В общем... Недоволен я. Мне надо левелы, мне надо что-то вкачивать. Style, normal, margin. Блин, мне не нравится это. То есть там мы как-то напрямую обратились, но с другой стороны мы как бы будем x2 делать этот... лишние данные тянуть. Просто и маги тут по-хорошему ему нафиг не нужен. Вот здесь сюда еще и маги совать, и магия. Ну, а смысл? Совать и магию, вот это вот растягивать и везде вот это вот. Зачем? Но если убрать кастеров, то можно и до 20 поднять. Самая большая проблема — это заклинатели, у которых есть настолько имбовые обилки, но их не реализуешь в рамках такой масштабной игры. А что там из разряда апокалипсиса? Так. В БГ-3 так и задумано, что пользовался ограниченными возможностями прокачки по полной, а не был полубогом. Не, ну, можно было как-то растянуть это. Ну, то есть, не давать вот эти вот, а чуть растянуть. Ну, там, скиллпоинты какие-то давать, чтобы по чуть-чуть там какие-нибудь бонусы получал. Ну, в общем, что-то происходило, а не так, что ты часов 10 проходишь, наконец-то уровень, спустя 10 часов игры у тебя 1 или там 20. Короче, в общем. Это ДНДшная ваша вот эти темы. Как ты думаешь, зарплата в 3К баксов в геймдеве для сеньора — это дичь? Смотря в каком ты этом... С моей колокольни это дохера бабла. Ну, смотря где ты. Смотря где ты, что ты. Смотря какой ты сеньор. Если, конечно, у тебя там 20 лет опыта сеньорства, то, да, это как бы не очень, наверное, будет. А если ты в Калифорнии, ну, извольте, это вообще ни о чем зарплата будет. От многих факторов, но если брать, скажем, как говорится, наши реалии, то это нормально для сеньора. Но опять же, зависит от опыта. Если там 20 лет, то это как бы, наверное, маловато. Там, наверное, 4-5 должно быть. Зависит от конторы, зависит от обязанностей. Много вопросов, много вопросов. А что это так ворваться решил с такими вопросами? Нужно больше вводных данных. Так. За 3К даже лавандовый нальют. Ну да. Ну так кто волшебник 12 ЛВЛ уже огромная задница для мира. Но сила волшебников не в атакующих заклинаниях. Кому нужны атакующие заклинания, когда есть огненный шар и цепная молния? Если 20 лет и ты еще на кого-то работаешь, то у тебя проблема, мне кажется. В смысле, если 20 лет? Я надеюсь, это опыт именно. Про опыт 20 лет. Ну, а сколько тебе? 40 лет? Ну, ты в 20 начал там каким-нибудь в 2000-х там каких-то, да? В 20 лет ты начал программистом работать там на каком? На 2-м курсе пошел. На 3-м курсе. И вот тебе 20 лет. А что, сидеть соло-проектик какой-то пилить? И как? Или свой бизнес обязательно должен быть? Так. А ты правда мастер завода в свои 20 лет? Да-да. Ховард. А ну-ка, если мы ее потом вытаскиваем...
20 лет опыта, конечно. Типа ты за 20 лет опыта должен иметь столько связей, что уже с привлечением денег на свои проекты проблем не будет. Ну, скорее всего, Если да. тебе Так 16 вопрос лет и был... у тебя еще нет это- личной квартиры, пару машин и хотя бы 100 миллионов долларов на счете, то ты ничто и никто и никак. Это 100%. Так, а вопрос этот был по поводу 3К. Это тебе предлагается или ты ищешь сеньоров? Привет, привет. Ресурс to текстуре. Ресурс to текстуре. Он вот это вот установит, я правильно понял его? Опа, у вас тут в чате девочки из патриков. Да. Текстуре 2D. Надеюсь, имущество в КТА-5, а не в реальности. Да, в GTA 5. Да, я просто пытаюсь понять реалии рынка сейчас, так как я не работал уже год и раньше у меня ЗП была больше значительно. Ух ты, значительно больше, нифига себе. Какие вы крутые все. Ну как, и опять же, много вводных данных. Слушай, нужно еще, потому что зависит от того, где ты и что у тебя по опыту, и что за контора. Вообще, как бы, если контора готова платить 5, требуешь 5. Если готова платить 10, требуешь 10. Просто надо понять, насколько готовы платить. Style normal. А что он делает? Вот этот покемон. Story 2D Object Reference. In Style Hovered. Допустим, он же сюда ее подтягивает. Нет. Нейронки сильно на рынок повлияли. На наймы на цены спецов, мне кажется. Не, это да, само собой повлияли, но зависит от того, какой ты... В геймдеве вообще жопа, я не знаю, как искать... как искать и что им надо, но, в общем, как-то так. Какие не посмотришь, там может одна какая-нибудь вакансия на разработчика, который будет, разрабатывать механики условно. А в основном и то это из 20, из 30 тысяч, наверное, вакансий каких-то, такая одна должность. А остальные это какие-то всякие там директора, вот эти вот лиды нужны, всякие художники, моделеры, все пачки. Ну все, программисты тупо, в геймдеве, я не знаю. Нету тот, который будет что-то, механики делать, код писать условно. Нету, вот, кубики таскать, вот, пожалуйста. Поэтому про геймдев, я не знаю, 3К много, мало, это достаточно, недостаточно. Наверное, если в геймдеве есть работать и предлагают 3К, я бы за меньше бы, гораздо меньше. Но если фронтенд какой-то, там вообще перенасыщено все, я хз, что там. Узкого профиля ща тоже нафиг не нужны. Узкого профиля тоже нафиг не нужны. Артовики узкого профиля это как, типа, который в одном этом рисуют, что ли? В одном стиле каком-то, или что? В общем, короче. Я хз. И вот из того, что я видел, из тех, собеседований, не собеседований, как мне рассказывали, как вообще у кого что делается, я смотрю, что все какие-то плагины херячат просто друг на друга, как-то их соединяют, и никто особо там не парится об вот этих всех
историях, что быстрее там каст или интерфейс, зависимости, независимости. Или типа концептор, или типа моделер твердых поверхностей, или моделер персонажей. Ща типа если ты артовик, то ты должен все уметь. Ну, и чтец и жнец, и надо греться. Короче, по поводу этого, что все плагины соединяют просто, и все хорошо. Кубики посоединяли вместе, музыки добавили, ассеты набросали бесплатных, ассетов набросали, на блюпринтах все это соединили, все эти плагины. Парам-пам-пам, игра года, миллион этих наград, все ссутся кипятком, а игра шляпа. Но все ссутся. Музыка понравилась, потому что... Так, ресурс. Материал есть, конечно, да. Просто материал. Я просто чего думаю, у нас... Это ты про Expedition 33? Не, я не знаю, о чем я. Это о чем-то, чего не существует в нашем мире. Все эти совпадения случайны. За нам в этом случае придется... Геймдев, к сожалению, не особо оплачиваемый. А вебе джуны уже лет 5-7 не особо востребованы были. И просто еще ухудшил ситуацию. А сеньоры всегда ценятся. В этом... как его? Фронтенде там... не геймдев, а как он? Блин, как ты написал это? В вебе, вот. В вебе сеньоры ценятся. Наверное. Или в геймдеве. В геймдеве я вообще не знаю, кто ценится. Вообще, нужны ли там программисты вообще, в принципе? Style Horde Tiling. Expedition 33 на блупринтах написан, говорят, чисто те ГД вместо программистов работали чисто. Да. Да. Как узнал, что в Unreal есть процедурно генерируемые меши, не могу выбросить это из головы. Как думаешь, сколько можно заработать на реальном Майнкрафте? Игра год, ёпт. В геймдеве всем тяжко. Дракл, если взлетит, можно заработать миллионы. Миллиарды. Игра год, да, ёпт. Всем тяжко, да, это тяжко. Но я же говорю, вот из того, что я видел, по собеседованию походил, как мне... Ну, я спрашивал, как там, что там, не рассказываю. Ну, никто ничего не рассказывал в плане того, как устроено. Но там, допустим, про что-то спрашиваешь, там мы плагин взяли. Это вопрос, конечно. Типа, как вот... Там искали под какую-то фишку, они тебя расспрашивают, а ты спрашиваешь у них, как сделать. Там мы плагин вот такой вот скачали, там сейчас им пользуемся. И я понимаю, что там вот все так, вот там все так, вот все вот эти сделаны, все, сука, тупо на плагинах. Плагин отсюда, плагин оттуда, все это совместили, а потом почему оно на 50-90 тормозит. Ну вот поэтому. Что я буду пилить второсортный клон. Надоело всем пояснять все нюансы. Ты начинай уже, хватит пояснять. Ты уже начал, уже на середине пути был. Он блюпринты открываешь, быстро плагин, вот тебе что сейчас подсказки давали только что. Плагин первый, плагин второй, и все готово. На блюпринтах. За месяца два справишься. Все, через месяца два приходи, показывай нам результаты. Блин, я не могу определиться, хочу ли я лишний этот создать, но тогда мне не надо будет париться. Либо я не хочу его создать, но мне надо будет париться. Если бы начал Майнкрафт, то пришлось бы забросить Souls. Но это да. Вот видишь, вот Соло сосалик я бы потискал твою сосаль. Блин, как звучит. Моды твои. Dark Souls. Я бы потискал.
Да. Так, хватит трындеть, надо возвращаться. Можно, конечно, полностью стайл, целую структуру создать. И магия. Блин, а как же и магию вносить? Причем сама эта проблема еще заключается в том, что вот у нас есть вот этот покемон стайл, и у него-то нет сет имидж какой-нибудь, у него есть только сет стайл. А нам надо устанавливать и магии. Дело в том, что, знаешь... Мне кажется, либо у тебя есть упертость, чтобы сделать крутой фил в игре, либо нет. А как ты технически реализуешь, всем пофиг. Это да. Всем пофиг, я согласен. Это я согласен. Надо дофига итерировать и делать, чтобы сочно было. Блин, ладно, сейчас у ГПТ спрошу. Ну, хотя тут нет методов никаких. Буквально стайл. Но дело в том, что, конечно, мы можем с плюсами чуть попроще. В плане того, что мы можем get... подожди, здесь break сделать. Мы там можем... ну, то же самое мы и здесь можем. Вот он, имидж, сделать сет. Сет и магия. Сет браш, или как там. Сейчас дам больно. Блин, ну вот чисто теоретически нафига он мне косты вот эти вот показывает. Если я ввел сет, он мне косты показывает эти. Что за прикол? By reference будет. И какой-нибудь этот установить. То есть мы там можем так сделать. Триггеры говорят, что поначалу надо забить на оптимизацию и проверить то, как проект зайдет аудитории. А оптимизацию делать потом. Да. Оптимизация, она много усилий тебе занимает. А ты их просто потратишь впустую, если проект не зайдет, и все. Поэтому... И магии мы вот так сделаем. Но тут проблема в том, что он должен будет вот этот стайл достать все normal, hover и preset и заменить именно и магии у него. Чпок. У всей пачки. И из button set style. Как в ELD персонажу прививается эффект с 999 миллиардов параметров, чтобы присвоить ему состояние падения, и думаю, что в ELD надо... Нормально, будем делать так, да. Так, еще раз в ELD присваивается эффект 9 миллиардов параметров, чтобы присвоить ему состояние падения, думаю. Причем параметр состояния там только один. Остальные параметры там тупо дефолт. Прикольно. Так, хорошо, вот это мы все сделали. Сейчас батон уберем отсюда. Батон у нас хорошо здесь сделаем по-человечески. Image size сразу настроим тут. Но там же не только прогеры оптимизации занимаются еще эти артисты. Они отвечают в очень большой степени за памятик путрет. Ну это да, ну это само собой галочки поклацать. Где-то что-то там, да. Но меня они особо не интересуют, те ребят, меня интересует, меня интересует, как бы, то, что вот на то, чем я хочу заниматься, нет позиций, нет, ну, почти нет. Те, которые есть, почему-то я не нравлюсь.
Так. Не столь важно. И магия. Или мы хотим его немножко, этот rounded box сделать, вот эту вот всю фишку. Мы, наверное, хотим. Вот здесь по нулям. Галочки лол. Перезапечь все текстуры, перепаковать, чтобы срезы грауколы, оптимизацию сцены делать и так далее. Это вообще Тише, не тише. галочки, нифига. Зацепило или что? Я ж, ну, потроллил по поводу галочек. Понятно, что не только галочки. Чё ты... Можно внутренний вымыть на тему, или это маргиен будет? У него как минимум должен будет быть текст внутри. Текст. Ой. Так, а почему ты не там, где я тебе сказал быть? Почему батон расширен как-то сильно? Прикольно. Что с батоном происходит? Подожди, я поставил Desired. Почему он его так плохо делает? Чтобы не было миллиона мастер О, вошел обсаивать. 3 года и ГПУ не нагружали. Тулзы процедурные писать, чтобы можно карту быстро итерировать и так далее. Normal state этот. Так, copy, paste. Paste. Я, правда, не очень догоняю, почему вот этот нифига не там, где я ему сказал, и вот это вообще ему ничего не делает. Но приезжать должен был. И вот это почему ничего не работает. Ну ладно. 48. Вот так тут все будет выглядеть. А в какой вселенной вот это вот у него максимум? Или это из-за вот этих вот... Да, это из-за вот этих вот покемонов. Так. 1, а то и 2 даже, и ботам не надо ничего. Ботому ничего не надо. Цвет какашки, так. Так, хорошо, допустим, есть. Мы эту фигню создали. То есть надо батон и текст по факту, правильно? Правильно. Сам этот у нас уже назначен. Давай какой-нибудь. Есть тут вот этот blueprint, по-моему. Blueprint, да, все вот это вот будет. Так, все, копия. Копия normal. Paste, hover, это paste сюда. Все у нас есть, хорошо.
И создаем там один батон и один текст вот этот. По поводу батона, там же надо будет вытащить его вначале, но мы метод-то напишем. То есть он ставил вначале вытаскивает, а потом задает ему текстуру. Ну, посмотрим, что там в плюсах есть. Так, property, meta bind widget, widget, bind widget, meta bind widget, t-object pointer, ubutton, button, текст блок. Так, нет. Дальше в public void init. Init talent box. Init talent box. Dataset мы не создавали еще. Это что такое? Нос чешется. Talent box, talent D мы еще не создавали. Он же должен будет его сюда записать, чтобы понимать, кто он, что он, с какими приколами он работает. Data asset D как talent. Талент просто D talent. Ну да, D talent просто и все как бы. Data assets, выбор папки, talent. Create класс. Подожди, а что ты мне их не поставил туда? Интересно, ладно. Так, uProperty. Only мы же пишем, правильно? Defaults only. Или edit anywhere. Так, нет, так дело не пойдет. Давай. Давай ты немножко раздуплишься.
раздуплится он нифига. Хорошим, блин, мы ими блюпринтах не понял. Ладно, блюпринт. Категория. Talent. Первое это f-текст. Talent name. Второй. Наверное, description. Скриптион. И магия должен быть. Потом... Ну да, и магия. Следующий. Ее магия у нас же этот U-текстурия. История 2D идет. Как? Talent Icon, да. Слушай, знаешь, что я сделаю? Я, наверное, его немножко передраконю. Не помогло. Может быть, даже в софте его здесь держать. Зачем его? Иконка, иконка, иконка. Нам понадобится где-то извне иконка. Потому что талант у нас загрузится именно там. То есть, когда мы его уже откроем, он уже будет использоваться. То есть, не будет такого варианта, что он не использует. Ну. Или будет? Вроде нет. Поэтому пока так оставляем. Дальше uProperty нас интересует. Entities 2 Talent Max Level. Это как мы его прокачаем до максимума, качать. Потом Talent like Gameplay Effect. Ну да. Да, но не все геймплей эффект. Там же один не геймплей эффект должен быть. Это именно талант. UD Talent Skills. Сделаем, нормально будет. Геймплей эффект. Пустой, ну ладно. И еще один... Нам надо ограничение сделать. Ну, то есть, чтобы мы не могли какой-то талант учить, пока не выучим другие какие-то таланты. А как это сделать? Сделать это можно только одним путем. Добавить проверочки. Проверочки добавить. Какие проверочки добавить? Скорее всего, тоже TRA должен быть. Давай его чуть повыше. TRA... T-Object. Pointer UD Talent. Talent requirement или как пишется, ну-ка.
Requirements. Вот так. Requirement. Не, requirements. Я вот так вот хочу. Вот, все. Requirement. Вот это вот, блин. Так, хорошо. Граф талантов или двусвязный список. Тяжелый вопрос. Мы добавим все это в массив, добавим. Единственное, что там же уровень есть, то есть как он по уровню будет его понимать, именно до максимума надо его вкачать или до определенного уровня. То есть, если до определенного, нам нужно еще один int туда ввести, соответственно, там будет t-array массив. А массив обязательно или хотя бы один из? Или хотя бы один из. Не, все должны, все, кто в массиве, все должны быть прокачаны. Ну, то есть, если условно у нас идет, ну, талант висит, и перед ним два другие, которые стрелочки на него указывают, то есть мы должны туда указать, получается, этот массив первый, этот талант сверху, который другой талант сверху указать. Получается, вот этот нижний будет, тыкаем на него, он будет проверять, вот эти два таланта у нас имеются в массиве выученных талантов. Вот так вот. Вот такая идея. Ну если с уровнями, то больше напрашивается этмат, чтобы можно было для каждого свой уровень. Ты имеешь в виду, как тимап ключом сам датасет является, а значение этот? Int? Тоже хороший вариант, да. Вариант интересный. Но это если я просто еще не знаю, я хочу ли делать, чтобы до определенного уровня, или я хочу, чтобы всегда до максимума было. Более гибкое, наверное, до определенного. Все-таки мы тимап сделаем, да. Int 32. Talent requirements. Вот. Тип такого. Сделать тип такого. Что-то все вроде бы. Так, вот тут его немножко отзонируем. Это относится к левелам и к требованиям. Это относится к тому, что дает, а это относится к виджетам вообще. Визуалу. Так, ну вроде есть контакт. Так, оки-доки, мы создали этот data asset. Talent. Теперь мы идем вот сюда. Вот сюда. И принимаем его в качестве его принимаем. Короче, мы его принимаем. Data. Подожди, я осуждаю. Мы его не принимаем в качестве этого. Не-не-не-не-не, все не так происходит. Мы же их не инициализируем. Native construct, только про construct. Мы же его инициализируем немножко иначе. У нас инициализация не извне происходит, мы сами ее запускаем.
Ты понял, да? Нет, ну ты понял? Так. О, раздуплился. Only категория. Талент. Бокс Басе. Бокс Басе. Так. И, пожалуйста, вот этого покемона скопировать сюда, вставить. Тио. А нужен он нам именно в таком обличии, затем, чтобы мы его указали именно вот как обязательно. И вот здесь вот на Native Construct мы проверяем, если этот покемон существует. Если этот покемон существует, то мы кое-что делаем. А что конкретно мы делаем? Да, батон, текст-блок и... Датасет, да. Плюс еще батон, кстати, надо будет на Native Construct. На Native Construct батон подключить. If батон. Сразу сделаем button on clean и нет. On talent box click get. Так, хорошо. Есть контакт. По поводу датасета теперь мы должны взять и в текст. Блин, еще tooltip должен быть. Уже tooltip должен создать, а он как виджет создается, и вот туда вот он перегонит инфу из этого. Ну, датаст он просто передаст свой. И там достанет текста и прочее. И в текст блок. И в текст блок. Текст вот текст talent. Я сейчас дам больно. Talent level. Но он... ты мразь. Эта фигня достается вообще из другой темы. Ага. Вообще из другой темы она достается. Здесь он это не будет делать. Она доставаться будет из сейва, потому что там у нас хранится инфа о том, какие таланты мы прокачали. Она же не в датасете хранится, правильно? Бокс мы не назначаем. Мы сейчас работаем с баттоном. If вот это вот и батон. И батон. Батон. Get style. Что ты здесь возвращаешь? F button style. Get style. F button style. Он возвращает по посылке, но нам нужна именно что копия. Копия старого.
А зачем нам копия старого? Подожди, батон. Ты же по ссылке там возвращаешь, что ты ругаешься? А, по константной ссылке. Я твою душу любил тогда. Тогда мне копия нужна. Потому что мы в батон вот этот стайл загоняем set normal over at state sound normal foreground color on the button нет, паддинги нет, preset normal set normal slate brush. И нам надо вот это вот все, что ли, slate brush. Давай сейчас пока порнографию сделаем. Button style.get normal. Ты что, дурак, что ли? Просто normal. Так. Точка. Set. Source object, что ли, он захочет идей. Нет, конечно, он же не object. А как тогда с тобой работать? Что у тебя тут есть? Ну, допустим, это не совсем то, конечно. Нет, тут требуется этот... требуется в БП зайти. А ты издеваешься? Ему не нравится вот эта часть, что ли? Что я с ней тут творю? Подожди, а разве браш не надо было подключать ничего? По-моему, там же надо что-то подключать, чтобы с ним работать. Даже, по-моему, даже в билд CS. Но это не точно. Сейчас мы у ГПТ спросим. Да. Slate Core. Так, это мы скопируем, пошли в билд CS.
Так, вот, теперь ему все хорошо, ладно. Вот так бывает, да. Так бывает. Батон. Пустила, хорошо. Так, а можно в вариаблесы сделать... Нет, подожди. Show access... Где талант, это вот этот вот, нет. Render, transform, layout. Ладно, вот так достану батон. Батон. Или не достану. А я же сделал, можно было ее доставать, нет? Или ему принципиально, чтобы именно и здесь было 3 вариабля. Она скрыта. Осуждаем. Ладно. Все, эти в батон, можно батон положить. Вы знали? А теперь знаем. Так. Get style. Он же тут идет вот такой вот. Потом мы делаем сплит. У нас идет normal. И вот он и магия. Как бы и магии у него доступ есть. То есть он понимает, что такое магия. То есть в нормале уже и магия должен быть. Но его по каким-то причинам нету. Где мой маги в нормале? Здесь button style.normal. Точка и магия. И маги size, и маги type. Все, больше ничего нету. Все, больше ничего нет. Гении, просто гении. Type. C. Так, ну тут самый простой вариант — это спросить у ГПТ. Ну, set resource object он мне говорит сделать. Ну, давай посмотрим, что делает set resource object. Set resource object. Он же принимает вот этот uObject. Render build test. Что непонятно, очень интересно. А у нас идет вообще-то здесь
И вот этот опять ругается, но... А потом не будет собираться, засранец. U-текстуре 2D, он же исправил у нас. U-текстуре 2D, вот. Ну, давай еще разок попробуем. Мы из D достаем этот... текстуре 2D. Все окей. Это он там не принимал, я понял. Все. И тогда нам все очень легко и просто. Мы нормал переделаем, как там, hovered. Hovered и pressed. И потом мы делаем button. Set style. Button style, все. А есть один метод какой-то в батоне. Set resource object. Set. Нету. Ну, нормально. Пойдет, пойдет. Сейчас посмотрим, работает ли это вся порнография. Так, у нас все bad. Вместо вот этих двух бордеров мы сюда добавляем VBP Talent Box Base. Шлеп. Он пустой. Мы должны указать датасет сюда. Мы идем в попочку. Talent trees. Talent trees talents. Talents. Сюда создаем dataset. Talent. Talent. Подожди, talent. Talent. Мы должны пометить его, какой-то талант. То есть, что это Knight. Knight Fury у нас идет, да? Knight Fury, а потом... Что это за талант? Допустим, Health. Health Max. Мы прокачиваем первым делом Health Mom, да. Health Max. Открываем его. Fury Health. Он будет называться. Talent Description in Creasia. Increase Health Max. Health Max. Так, иконка, давай зеленого этого человечка. Talent Max Level до 5. Давай до 10. Не, до 5.
Потому что он должен быстро открыть все остальное. Talent Requirements. Он ничего не требует. Talent Gameplay Effect. Он пока тоже ничего не дает. Удали его. Все. Мы идем вот сюда. И говорим, что вот здесь у нас Health. Что это Fury. Все, Health, здорово. Понятно, понятно, понятно. А что с тобой не так? Ну, ой, но он его подставил, это уже успех. Мы научились в батонах все это делать. Что делать с этим? Или сайз вынести его тоже? Просто у него есть сайз. Можем button style.size. Мы ничего не можем. Тоже через normal. Set size. Set image size. Фурия Health, да. Ой, а можно как-то FDPressed Vector 2D параметр? Что-то как-то, а можно обычный этот? Типа эффектор 2D обычный, он сюда примет эффектор 2D? Не фурятины, причем здесь? Можно. Да, можно. Вот мне больше нравится вектор 2D, чем вот эта вот фигня. Блин, а где он будет ее хранить? Здесь он будет, а где он еще будет ее хранить? Size, да, F вектор. А как ты размер получать и менять будешь? Значит, получать, менять. Берешь, задаешь базовый размер какой-то, 60, там сколько, 48, ой, 48, 48. Задал, молодец. Теперь идешь сюда. И вот здесь он у тебя ни хера не подтянулся. Ничего не сделал ему. 48, что не 48, что не 48. 64 на 64. Ему вообще пофигу, он ничего не сделал. Он его обратно сдрочнул. Ему вообще пофигу. Ему вообще так пофигу. Ему так пофигу. Ему так плевать вообще на эти 64, не 64. Ему так пофигу. Ему вообще по КХМ. Да, ему вообще так плевать. Да не пофигу мне. Надо, значит, через это делать.
А никак ты не сделаешь, потому что у него нет сайза здесь. Это надо тогда его через сайзбокс, что ли. И вот это вот ему делать. Допустим. Так, не, ну хватит, прекращай. Молодец. А вот теперь ему не пофигу. То есть вот этот сайз нужно, короче, создавать сайзбокс. О, я за это имел в виду, что у тебя будет нуль или чья там было, а то не успел разгляша. Ничего не понял, но очень интересно. Вот, фил мы делаем его по центру, вот так вот. Короче, image size, он должен быть к этому тянуться. То есть нам надо создать uSizebox, указатель сюда, доступ получить к нему. Доступ, чтобы к нему получить. И... Какое-то лицо зеленого знакомое. Да. Где-то уже было такое, правда? Ну, сайзбокс, значит, сайзбокс. Что поделаешь? Какие у нас варианты? Никаких у нас вариантов. Не хочет себя нормально вести. Ничего делать. Только так. Set вид. Или просто у него вид там есть. Какой нехороший. Кто нехороший? Set вид hover-right. И hover-right. По-хорошему надо бы разделить его, что, ну, вот это вот не относится к этому, поэтому if sizebox так он будет. Давай сейчас этот... Native Preconstruct мы добавили. Нормально. Так. Вот ему плохо. А почему ему плохо? Так, ну здесь все скин. Ну, точнее, там все пусто, это все правильно. Здесь мы указали этот 64, 64. Вот он раздуплился. А если мы здесь 28 укажем, 20, допустим. А ему плевать теперь вообще. Че, какая ему разница, нафиг?
А, ну прикольно, прикольно. Это мы одобряем. А! Вот теперь все работает. 120, 118 ставим, там 48. Как нам надо. И все у нас хорошо, все четко. Так, есть, добавили. Здесь у нас он появился, правильно? Фигня. Есть контакт, появился, здорово. Все четко, все четко. А у нас с ботом, да, все отступают. Ну ладно. Все чечетко. Да. Если с ботом, значит 20 пикселей надо. А так. 20 пикселей. Да даже больше там на самом деле можно. Вообще, наверное, по-хорошему эти, чтобы отступали. Ну, окей. Есть контакт. Так, вместо этого тоже ставим вот этого-то покемона. И допустим, их здесь 2. А может даже 3. 3, допустим. Ну, 23. А теперь полосочки. Полосочки. Как мы хотим полосочки сделать? Мы хотим их порнографическим образом сделать. Впечатлительным отвернуться. Впечатлительным сейчас очень сильно отвернуться. Это, кстати, наверное, лучше в конве было делать. Да, наверное, это лучше в конве было делать. Ай. Я не могу, это прям, ну, это такая прям... Ах, полосочки, ах. О! Красота. Лепота. Да. Да, полосочки это уровень. А с нами не делишься. А что, не видно было, что там происходит? О, как полосочки сделать? А если мы конвой заменим? Если мы его заменим конвой. Ничего не понятно. Да полосочка хорошая была. Надо пересматривать. Тут необъяснимые вещи происходили.
Так, ну это все работает хорошо. А есть какая-то полосочка, именно полосочка, не вот это вот все. Какой-нибудь лайн. Мгм. Ну давай, дубль 2 бордер. Ну тут хотя... Просто пиши виджеты на плюсах. План хороший. Я бы сказал, он великолепный. Так, а если я вот так его помещу, да, допустим, там 0,5. Анхар вот по центру, и тогда все просто у нас. Допустим, чисто теоретически он сейчас будет на месте или он опять съедет? Так, ну лайн уже на месте, это уже успех, я считаю. Это уже успех, то есть теперь у нас все вроде как бы что-то есть, что-то как бы есть. Единственное, что position, поэтому мы немножко сместим вот так вот с центра, и size мы немножко ему подправим. Всё, здесь 8 сделаем, даже, наверное, 4. Вот. И тинт сделаем ему такое. Хорошо, есть контакт. Как это выглядит? Дизайн, все дела. Ну, понятно, что они соединены, я думаю, понятно. Ну, можно чуть-чуть посветлее, конечно, сделать. Вот так. Что, дубль 2, как бы все просто. Анхар тот же, да, позишн нулевой. Сайз тот же. Вот этот сайз немножко другой. Немножко под таким углом. Так, 250. Оп. Немножко не 200. Что? А где угол? Все, потерял. Такой вот тут не 250, где-то 500 сразу. Если даже не 550. Position здесь, location здесь. Еще его развернуть надо. И еще больше, 650. И этот... А может и не понадобится, ну-ка. Не понадобится. Разворот сделать еще небольшой. Это ужас. Это ужасный ужас. Что происходит? На самом деле все тут куда проще. Тут куда все проще делается. Это надо отдельно рисунок делать. Отдельно рисуночек делать, который будет, А вот эти уже штуки мы подгоняем под них. Нам не надо вот эти vertical боксы всякие. Мы просто под рисуночек этот ставим, куда нам надо, их и все. По факту. То есть рисуются в фотошопе вот эти все полосочки, которые у нас есть. И туда мы виджеты просто подгоняем. Не полосочки, вот эти. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, это, конечно, да, это уровень. Ой, 82.
А если динамические древа? Либо их просто много. Стрелки подсвечивать удобно те, которые уже открыты. Так у тебя же сами таланты подсвечиваются, то есть они сами таланты светятся, которые ты можешь. У тебя 3 цвета получается. Это закрытый какой-нибудь, но серый такой сам весь талант. Он обычного цвета, когда он этот выученный, там у тебя уровень показывается максимум, он заблокирован. Те, которые в процессе, у тебя уровень показан их, что они не выучены. То есть либо ты обводкой их делаешь, либо ну, цвет затемняешь, сам талант. Стрелочки-то зачем? Если стрелочки, то это совсем другая уже история. Там надо... Ой, блин, она вылезла. Но это успех. Это успех. Но стрелочки вот эти, это, конечно, да, это немножко не так. Это все порнография, да. Это мы убираем. Но по-хорошему мы и Vertical Box тогда можем убрать полностью. И добавлять сюда этот... VBP... как его там, Talent Box Base. Анхар от верха считаешь Position 0.0. Здесь все по 0.5. Talent Box Size 64. Кстати, мы бы здесь могли size ему задавать. Вот это нам уже не надо. И вот мы вот подставили его сюда, допустим. Сделали его вот таким вот. Вот position этот 0, выровняли его. Здесь 140 сделали. Красиво было. Compile. Идем, все, сейчас все сломалось, да? Не сломалось. Все четко по центру, все красиво. Единственное, что непонятно, что будет, если нам надо еще ниже его сделать. Будет... Я скриптом генерирую стрелки, просто зная размер древа и позицию иконок скиллов. Но вначале, конечно, надо было с координатами разобраться. Ну, надо записывать тогда, получается, эти координаты и генерить их в этом. Но что-то я так не хочу генерить. Наверное, проще будет красивую эту взять. Тебе все равно задник делать красивый надо. Какой-то. Чтобы там были эти штуки-дрюки. А с другой стороны, если ты захочешь поменять размеры этих, они все посъезжают у тебя. Блин. А как ты стрелки делал? Что ты стрелишь? Что такое стрелка у тебя? Это ты как и маги сделал? Ну, имидж отдельный у тебя был, а если длинная стрелка? Он же растягивать ее будет. О, вот, то, что доктор прописал. Вот, это то, что нам надо, да. Если мы делаем вот такие вот вещи, поплотнее там друг к дружке. Position, допустим, 80, здесь минус 80. Чтобы красиво было. Position 220, 220, все. И да, растягиваю немного. Во флот ты скинул... Блин, не знаю, сейчас получится, нет. Но это может иначе сделаю позже. Ты целый код сделал или там видос, или что там? А, вот такие стрелки. Ага. Ага. Ну да, они тянутся, но тут видно, что они тянутся. Слушай, но можно их и не тянуть, можно их тут сюда засунуть. Если ты их уже растягиваешь так, то можно их и этот... И вручную растянуть. Ну, прикольно.
Ну, я понял, стрелка нужна. Короче, и маги нужен, значит, стрелки какой-нибудь. И маги нужен. В общем, окей, оки-доки. Правильно их делить на часть широкую и узкую, их можно соединять. Это можно делать даже в материале. Вот материал, все уже, как пошло за материал, это уже все. Это уже все, это уже не то. Делить на часть широкую и узкую. Кого делить? Стрелку делить на широкую и узкую? Даже в материале. Я, кстати, подумал, было бы, знаете, что классно сделать? Сделать было бы классно вот так. То есть, допустим, чуть пониже. И потом, допустим, разветвление пошло, смотри. Вот так вот. То есть там 220 идет, здесь 225 делаем. Вот что-то типа такого. То есть дерево деревом, но оно прям такое вот ветка пошла сюда. То есть у нас вот это прокачивает, ну, открывает вот это, а вот это вот открывает и вот это, вот и вот это вот. Для каждой стрелки. Я имею в виду, что узкую часть стрелки можно растягивать, это визуально незаметно. А когда растягиваешь широкую часть, то это заметно визуально. Ну, я понял, подгонять, чтобы этот... я, в принципе, понял, ну, как это... я хз, там, через материалы. А вот это вот, чтобы открыть, надо, чтобы вот это и вот это было открыто, допустим. А чтобы это открыто, ну, вот, чтобы это открыто полностью. Ну, не полностью, мы там указываем эти штуки. И получится такая прикольная это... Именно дерево. То есть пошла у нас идет сюда... Открытие у нас здесь идет открытие, здесь идет открытие какое-то, и вниз у нас пошли такие же. Прям дерево именно. Все взаимосвязаны. То есть вот ветка пошла здесь, ветка пошла здесь. Здесь что-то продолжается, еще ветки тут. От центра сделать, как в П. Как в П, да. Сразу этот зафигачить... Вот это вот дерево поешное для всех одинаковое. И не париться. Да не, хочу именно дерево. Не хочу я вот это поешные темы всякие. Эти созвездия, блин. Там не дерево, понимаешь? В Пое нет дерева, там не дерево. Там, сука, галактика, там все сложно с этим. Так, значит, нам надо удалить сайзбокс, который нам теперь не нужен. Вот этот вот. Он же нам не нужен. Replace with child. Потому что мы там можем указать у него этот. И удалить этот talent box size. О! Блин, стрелочки, это, конечно, да. Но можно сделать еще интереснее, можно даже без стрелочек. Это менее наглядная история будет, но когда мы наводим на какой-то скилл, вот он серый, мы на него наводим, и он подсвечивает то, что нужно открыть в начале. Допустим, подсвечивает и пишет. Подсвечивает и пишет. То есть мы навелись на, допустим, вот этот, который требует и вот этот, и вот этот. Они начинают подсвечиваться, у них бордер загорается.
И нам тултип вылазит, в котором написано, что нужно открыть скилл под названием такой-то и скилл под названием такой-то. Как он? Прокачать до такого-то уровня, до такого-то. И нам тогда стрелочки не надо. Но это менее наглядная история, конечно. Было бы идеально, если бы вообще и то использовалось. То есть и стрелочки были, и этот... Кстати, про галактику в П мне очень понравился концепт в такие ладать, где это прям целая карта, по которой ты движешься, выбирая бонусы за каждый узел, но сражаясь за них. Короче, бонус в бою, так сказать, добыть. Интересно. Так. Хорошо. Допустим, вот тут будет какой-то именно талант, который мы можем потом драгондропнуть. Бац, здесь талант драгондропнуть, здесь талант драгондропнуть. То есть вкачиваешь, и жизнь прекрасна. Так, оки-доки. Это мы сделаем со стрелочками, потом разберемся. Стрелочки, такое дело. Ну, скорее всего, я их буду здесь подстраивать. Что-то такое делать. А у него вообще нету, да? Как-то нельзя взять и потянуть по-нормальному, по-человечески, только через эту задницу. И через задницу, да? Через вот эту вот задницу энгл. Уи. Ну, это я понимаю, что это то же самое было бы, но здесь добавить это подобнее было, нагляднее. Да, окей, стрелочки-то потом. Надо найти просто стрелочку какую-нибудь и ее уже вертеть, крутить. Для дебага подсветка — это очень хороший вариант. Да, мне кажется, подсветка будет вообще хорошая тема. Ну, то есть ты не просто ну, стрелочки тоже оставить. Брать, нажимать на этот, навел, и у него-то информация в дата-ассете имеется, те обилки, которые ему нужны, и он будет их получать каким образом. Кстати, я записываю? Не, ничего не записываю. Я указываю через этот. У него метод будет inline UD talent get talent day const return day talent. Вот такой вот товарищ, и мы можем с него получать доступ. То есть что мы будем делать? Мы будем брать вот этого покемона. То есть мы навелись. Он знает своего родителя. Что-нибудь сделаем, чтобы он узнал своего родителя. Все-таки, наверное, инициализация надо будет. Как-то их собрать. Всех и что-то им передать туда. Поэтому вот этот талант 3, скорее всего, мы как-то их соберем. Talent 3, что-то сделаем ему. Ну, Canvas Panel можно взять и всех челдов перебрать, да и все.
И он на over как-то подпишется. Там же батон внутри. У него over срабатывает наведение. И over on over вот этот вот. Чтобы он сработал, когда от него увелись еще. Чтобы он убрал. И просто-напросто он будет подсвечивать и убирать подсветку со всех, кто был. Просто пробегаться по всем и все. Пробежался и убрал. Без каких-либо. И все. И жизнь прекрасна. А tooltip тоже все легко и просто. У нас тоже эта информация есть. Кто и сколько должен быть. Там достали name, засунули его. Только это надо виджет отдельно создавать, который будет заполняться. И все. Только он должен будет тянуть же из сейва. Там же у нас хранится инфа. О том, какие таланты выучены, какие нет. Там вся эта штука хранится. Вся штука там хранится. Так. Угу. По поводу Canvas Panel. А у нас есть вообще возможность Get All Children именно наш получить? Он user widget вообще записывает его как children'ов. Мы сможем получить его? Или get children там. Ты издеваешься, get child, смотри. Все нету. Ладно, давай так, virtual. Там void native. Ну, если у него нет доступа, да, к тому, что у него там внутри находится. А почему у него нет доступа к этому внутрянке этой? Так, здесь самый правильный хранить самому. Нормально. Через панель. Если добавляешь в контейнер, ну в контейнер это понятно, по всему дереву. В Unreal Engine есть. Get all widgets. Found widgets, widget 3. Ага. Ага. А что такое? Widget 3, что у меня его нету? Что это такое? Ты кто? Widget 3. Блин, пожалуйста, просто открой мне этот Blueprint Widget 3.
через него мы можем достать get all widgets. Вот. Ищет рекурсивно. Get all the widget in the tree recursive view widgets array. То есть он вернет сюда все. Если рекурсивно ищет, написано. Я правильно понял? Ну и потом мы его просто перебираем, эту всю пачку, и достаем именно наши виджеты. И сохраняем. Ну, нам нет смысла создавать указатель на этот канву, потом проверять эту всю канву, вот эту вот здесь. Проверять ее, и все равно мы получаем get all children, то есть он все равно всех вот этих чадов проверит. Сейчас. Дерево полностью воззреть все виджеты внутри этой, что именно делать. Хорошо, пойдет. Ну, то меня устраивает. Меня это устраивает. Получить все эти виджеты. Зачем я это хотел сделать? Нам надо их записать. Если он есть, приведение типов сделать и записать сразу единожды на этот, чтобы указатели получить. Если мы получим эти указатели, то будет нам счастье. Будет нам счастье. Будет нам большое счастье. Подсветку сделать. Потом мы просто перебираем этот массив, который мы запишем здесь. И ищем тот, который прилетел. Если оно совпадает с вот этим геттером, который мы создали в бейсе, вот здесь вот inline get talent DA вызываем в нем. И спрашиваем, он равен тому DA, который, если да, то мы вызываем триггер. Триггер, там, бордер какой-нибудь. Триггер бордер вызываем. Если он работает, то он работает. Если он не работает, то он не работает. Все просто. Как-то так. Угу. Native. Так. Talent 3. Ну, давайте создадим этот массив. Talent box base. Talent boxes.
указатель и... Угу. Можно, кстати, сразу талант-бокс скилл подключать, потому что мы с ним будем работать, а в нем уже есть этот бейс. Так. Что тебе не нравится? UV Talent Box Base. А я что там как создал? Talent Box Base. UV Talent Wyatt Utah. Так, есть контакт. Вот таким вот образом мы работаем. Все взяли и Привет, ты заполнили. используешь многопоточность в разработке игр? Да, но очень редко. В основном для загрузки каких-то этих в поток отправляю. Загрузка этих, как его, там, всяких картинок, ассетов там. Ну, в общем, такого тяжелого. Что там надо, иконка какая-нибудь, она хранится, ну, у меня не в этом, поэтому ее надо загрузить. И это в потоке делаю. В загрузочном. Ну, там что там, одна строчка. А так, чтобы именно в этот поток в этом проекте не делал, да и там нечего туда особо отправить. Какие-то очень тяжелые расчеты надо отправлять, прям очень тяжелые, которые очень много ресурсов занимать будут, да и такие расчеты, которые не будут требовать ничего из основного мира, ну, динамически требовать что-то, что можно заранее записать и передать туда, там, локации какие-нибудь, там, типа такого, потому что, ну, ты же не можешь с потока обратиться. Может, и ты можешь, но это столько проблем тебе может принести потом. А не мог бы посоветовать фреймворк? Потому что я изучил C, а теперь думаю, что дальше учить. Фреймворк. Тебе надо разобраться с тем, что ты хочешь. Ну, как именно ты хочешь применять плюсы. И там количество фреймворков у тебя очень сильно сократится. Потому что если, допустим, геймдев выбрать, то у тебя на плюсах останется только Unreal. Тут как бы все очень легко и просто. Если ты там другие, то там другие. Ну и что делать собираешься? И от этого уже следовать дальше. Хотя, ну, не обязательно, конечно, Unreal. Там есть кастомных кучу движков, но это надо к ребятам попасть как-то. Учить их кастомные движки. Какой-нибудь в Rockstar какой-нибудь. У них же свой там движок, и вперед. Или в этот, в CCP, который и Online делает, у них тоже свой движок. Тоже на плюсах. Так. Boxes, хорошо.
Мы это записали. Мы это Танки. записали. Танки. Танки тоже они делают. У них тоже свой движок. Я просто хз. Ну, скорее всего, да, у них тоже свой движок. Ну, тоже, да, тоже туда. Тоже. Но это ж надо попасть, понимаешь, что это... Как я изучил плюсы, возьмите меня. Может, и сработает. Не знаю, я не пробовал так. Может и получится. Ну, в общем, да, если геймдев, то там... Вот, если в соло дальше что-то, то это Unreal. И если остальное, то это как-то пытаться попасть и там другие движки. То есть с фреймворком как-то так. Геймдев, у остальных там по-другому. Там надо гуглить, смотреть какие-то видосы, людей спрашивать, других, которые в других сферах. Но первым делом это определиться хотя бы с направлением. Там отсеется столько у тебя фреймворков, отсеется просто пуф. Так, значит, мы добавили эту всю фигню, но это на будущее. Сейчас пока нам это не столь важно. Нам это не столь важно. Кстати, это можно было делать и не записывать его в массив, а перебирать при наведении. Это немного элементов будет, поэтому... Хотя полосочки еще добавятся. Поэтому пусть единожды. Так... Дай подумать. Что мы делаем вообще? Полосочки мы добавили по поводу скиллов потом. Именно скиллов, которые юзаются. Там туда же и драг-н-дропы все. Здесь проверка подсветки. Ну давайте добавим метод, который будет подсвечивать как-то. LN3. А как мы сделаем подсветку? У нас есть два варианта подсветки. Это либо через тоже бордер это тут делать. Но это надо вводить именно отдельно для бордера этого. То есть можно точно такой же метод делать. То есть он запишет его, а изменит не normal, а over. Можно использовать over, кстати. Все для овера, но тогда триггерни, это фигня. Tint color. Draw, get image, get margin, get tint, image size. Tint color, значит, там идет. Вообще, не совсем. Там дело в том, что он-то браш идет. Там вот этот вот... там не совсем все так просто, да. Но надо сделать через баттон, чтобы лишнее не создавать. Легче будет все это дело. Сколько батон весит, кстати? Где батон? Блин, мы уже запускаемся, не посмотрим. Смотреть бы, сколько батон весит. Еще раз. Где батон? У него здесь
в стайле, в нормале у него же вот этот вот outline settings идет, правильно? Outline settings. И вот с ним играться надо, ну-ка. Button style.normal.out line settings. И вот здесь что играться с ним надо. По факту можно просто outline settings создать из разряда один для over. Over это мы отдельно создаем именно в самом батоне. А это мы меняем этот. Тогда и базовый должен быть. Но базовый мы сохраним самостоятельно. Норма вот этот. Outline settings. F-Slate Brush Outline Settings. А у него нету, да, Set Outline Settings. Set out. Да, Outline Settings у него только через этот идет напрямую, да, его обозначать. Ну ладно, давайте создадим. Сейчас это закроем. Правда, не люблю, там столько всего этого появляется. Ой, гляньте. F-Slate Brush Outline Settings. Ужас. Так, а сколько батон весит? Еще раз. Хотел посмотреть. 2 килобайта. Уф. Потому что там дофига вот этих всех имиджей и прочего. Так. Структуры большие. Вот этот, допустим, уже килобайт весит. Стайл один его. Outline Settings. F-Slate Brush Outline Settings. In the brush outline settings. Brush outline settings. Это outline settings чего будет? Это же не базовый, это который... Угу. Ого. Ну что, у меня чуть забыл, было равно после точки запятой, что это такое? Outline settings, да? Мы его записали и на... Environment. Requirement outline settings будет называться. Метод trigger requirement. Сделаем. Update. Deactivate.
А, он же... Блин, какая гадость. То есть нам делать вот эту вот фигню в любом случае понадобится. Да, да. Восклицательный знак волчара. Requirement outline settings и base. Вот такая вот история. Замечательная и не очень. Кстати, вот этот с помощью того, что мы тут их собрали, тут это вот тут, мы можем кое-что им передать. Мы можем передать им, это моя фишечка вот это, передать указатель на делегат и триггернуть его. И триггернуть его. И, соответственно, мы во внешнюю сторону как бы передаем то, что мы, допустим, нажали его. И можем передать dataset этот во внешнюю сторону. И как раз таки вот этот Talent 3 и разберется с всем. А можно не передавать, сразу этот сделать. И все. Подожди, а у нас over и unover, он же работает, вот этот, он over, блин, как же он там? Кстати, доступ к виджет 3 есть. Там делегата нет на самом виджете. Там делегата на самом виджете нету. Агрессивного кота. Запускаем, да? Он маус.
on mouse enter и on mouse leave. Есть такие товарищи, но дело в том, что это сами методы. То есть у него нет самого триггера вот этого. Вот навелись на него или увелись. А у батона есть этот триггер или нифига у него тоже нету? Ой. Этот батон. Именно release over и unover есть у него. То есть мы, в принципе, к батону можем. Это вспомнилось по поводу, это как мужик, короче, плохо знающий английский, объяснял, что у него мышь в номере персоналу, ну, там, на ресепшн позвонил и объяснял, мол, do you know Tom and Jerry? You mean cartoon Tom and Jerry? Yeah, Tom and Jerry. Yeah, I know it. In my number, Jerry. Jerry in my number. Или как-то так там была история. Да. Так. Все, я сбился с этим. Что-то как-то сегодня медленно идет. Как хорошо, что ты смеешься с анекдотов, которые я тебе рассказывал полгода назад. Я это гораздо раньше видел. И в ТикТаках. Ты меня сбил. Ты меня сбил. On mouse enter, on mouse leave, да, у нас есть на батоне. Он кликет, а нам надо еще он button on overed и unhovered. Вот это вот нам надо еще подписаться на эти два делегата. А во внешнюю сторону-то нам тоже надо сообщить инфу. Да уж, нам надо сообщить во внешнюю еще инфу. И тут никак ничего не сделать. Батон мы не можем получить. Ну, точнее, мы можем батон получить. Лучше, наверное, батон получить, чем вот эту фигней страдать. Нам-то надо во внешней части, правильно, чтобы было? Get button можно сделать. Можно вообще его вынести просто в паблик и не морочить себе голову. И просто-напросто, наверное, это не очень хорошая идея. Лучше через это делать инлайн. Button. Get button. Return button. И вот тут, где у нас Talent 3. Talent box. Он, правда, нифига не... Есть маленький нюанс. Он нифига не получит инфу, которая нам надо. Он же не знает о том, кто его юзнул. Че толку от того, что он подпишется на этот Talent box? Вот этот, он достанет из него get button, но дело в том, что сам метод, он over. Давай подключим сюда батон. Include blueprint. Ой, какой blueprint? Нафиг components. Батон. У него он
Hovered. Если мы его откроем, он в себя ничего не принимает. Дело в том, что он у нас пустой. Мы вообще ничего не поймем, что там происходит. Поэтому единственный вариант создать — это свой метод создать. То есть мы здесь подписываемся на него и триггерим свой метод. Других вариантов вообще нету никаких. Если это нам не надо, мы создаем свой delegate. Единственном экземпляре void. Как ты там делал вкладки в редакторе Левела? Какие вкладки? Ты имеешь в виду вот эти, вот, которые по бокам? Боковые? ПКМ на него, и там есть dock-undock. Ну вот, undock, допустим, он сюда встал ПКМ, dock to sidebar, и он его засандалит куда-то. Там разберешься. Так, UD talent. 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 Подожди, нам это не надо. Так делается. И он Спасибо. Походу, открытый блупринт туда запихнуть нельзя. О, ты какой прикольный. Ты этот хотел засунуть туда? Ну да, тут только close есть. Но видишь, его даже в этот нельзя засунуть. В эти... А, нет, смотри, или не. Не, ничего нельзя его туда засунуть. Не. Он... Я офигел со своим желанием. Да, немножко. Да, он talent box hover. Он talent box hovered. Hovered, unhovered. Box unhovered. Unhovered. Вот такая вот история. Он бокс hovered, unhovered, non-hovered. В принципе-то мы можем не передавать это data asset. Он нам не то чтобы сильно и нужен. Non-hovered, он там все равно по всем пройдется и всех отключит просто-напросто, и все. Ну и так пробегаться по всем. Так дешевле, правда. Ладно, будем передавать. Сделаем все по-человечески. И... теперь мы создадим два метода. Void talent box. Hovered, unhovered. Unhovered. Есть. И подпишем его батон. Только они должны будут быть ufunction. Надо не забыть сейчас сделать. Hovered.add unique dynamic. Hovered.
Так, хорошо, есть. И что он делает? Правильно, он триггерит вот этот вот Talentbox Hovered. В ховере что происходит? Правильно, точка execute if bound и передает DA talent. А вот здесь unhover это тот же самый. Так, не знаю, зачем я закрыл. Ну, так надо, значит. Батон нам не нужен. А что такое? Он Talent Box Hovered. Там не это, там bind you object. Так. Так, что он делает? Что он делает? Он берет и добавляет их в... Что он добавляет? Он берет, пробегается по вот этому вот... По вот этому покемону, то есть for... Talent boxes. Если этот и этот равен hovered talent, то update requirement outline true ставится. Да. Все четко. А здесь он выкупить, что надо сделать? States false. Все. С чем я нас поздравляю. Можно было бы, конечно, не два метода, а в один засунуть и передавать bool. Передавать bool, тогда здесь бы один метод на то и то подписывался. Но тут все равно два метода было бы, только надо было бы передать bool. Это be hovered. А давайте bool передадим. Так, наверное, будет лучше. И один делегат, кстати, получится. Он talent hovered bool. Bool. Один делегат. Значит, мы передаем true. True, а здесь передаем false. False. Здесь мы делаем один метод. Один метод делаем, это убираем. Bool be hovered. Вот. Вот такая вот история. Избавились, получается, от одного делегата и от одного метода лишнего. Я считаю, это успех. Теперь надо проверить вот эту вот часть. Он сюда передает этот. Если навелся, то true. Если этот, то false. Все. Здорово, здорово. Да, да.
Или не пу-пу-пу, подожди. Talent Box, Get Talent DA, да. Нет, не так работает, подожди. Он сравнивает с этим, он не то сравнивает, он мне помог, да немножко не так он мне помог. Так, давай еще раз, if Talent Box, мы вот так сделаем. Он должен взять из... Hovered Talent, я хочу видеть in Suri MSF и Return. По поводу вот этого, да, он в конце должен эту штуку сделать, но он-то проверить должен совсем иные вещи. Он должен сравнить вот этот getter с геттером из другого массива. То есть сейчас дай подумать, из вот этого hovered talent, то есть for UD talent cons requirements talent. Вот, он, кажется, раздуплил, что это такое, но не совсем. Talent requirements. Talent requirements. А там TPR должен быть, там же team-up. Привет еще раз, ты знаешь, Привет еще раз. Использовал когда-то в C. Буст, его ты использовал когда-то, все не знаю, о чем речь. TPR он здесь использует. TPR T-Object Pointer. Int 32. Вот такая вот там история. Да, в принципе, здесь const. Точнее, не то, что здесь const, только там const. И мы сравниваем requirement talent, если он из talent бокса достаем, и сравниваем requirement talent. А с чем мы сравниваем? С ключом. Точка K. Ой, не на место. Точка K. Точка K мы сравниваем. Вот это вот нам не надо. Мы сравниваем с ключом его. Если он равен, то тогда апдейт мы засовываем в этот и делаем здесь break. Вот такая вот история. То есть мы перебираем все ключики наши и сравниваем его с getTalentDA. Если он равен, то тогда мы для него ставим, что надо туда передать outline. И дополнительно как будет проверка? Проверка. Это ж что за verification. Слова уже забыл. Add verification level. Add current level verification and max. And current level and max level check
Верификацион. Просто он еще должен это проверить. Туду. У нас-то есть уровень, макс, не макс. А у них есть вот здесь вот требования под value находится у этого тимапа. И он должен взять этот value, который у него есть. Если он словил его true, вот здесь то он словил, что все окей. Он берет этот value и спрашивает его еще за value. То есть этот value подходит или не подходит. Потому что он должен подсветить только то, что мешает уровню. Что для открытия. То, что мешает для открытия. Если он это должен подсветить, соответственно, он еще уровень проверяет. Он берет, заходит в этот кей, спрашивает вот этот уровень к тому, откуда у нас в хранилище лежит этот товарищ. Текущий уровень его. Но, правда, мы его установим в сам бокс, поэтому бокс, в принципе, будет знать. Мы его из бокса вытащим в этот момент. Как раз таки из талент-бокса вот здесь. Но это когда мы сделаем сейвы, уже инициализацию добавим и прочее, вот тогда он там будет. Но пока что все. Ну, а пока что все. Так вот у нас. Да я не знаю, мы это никак не проверим сейчас. Или проверим. Мы проверим, подожди. Мы это проверим или мы это не проверим? А ну-ка, иди сюда. Ну, вот так вот. Мы это проверим или это мы не проверим? Нужно вот сюда добавить второй еще создать и сюда его добавить, ну неважно куда. Второй датасет создать. Давай стамина макс, допустим, там стамина макс. И здесь сделаем Furious стамина. Везде поменяем. Неважно. Talent requirement. Вот, мы ставим, что ему нужен health max там до 5. Чтобы вкачался он. И сюда на картинку давай другую. И подставим ее сюда. Стамина макс. И что? И все у нас работает. Так, ну мы навелись, уже успех. Так, ну он пошел делать. Давай смотрим, что вообще работает. Нет? Ну прикольно. Он всем назначил эту фишку. Мы ее, кстати, не обозначили никак. Вид 1, цвет, наверное, какой-то... Как же ему плохо. Какой-нибудь такой. Half, нет, fixed. Use brush, outline, все, так, compile. Сохранить. И он всем. Так, мы наводим здесь все. Всем, логично всем, потому что он нашел как раз-таки всех таких, а не один. Вот он нашел всех их. И он отобразил всех. Соответственно, если мы поставим у этих... Давай вот здесь отметим, что это стамина. Вот тут вот отметим, что это стамина. То есть он как раз-таки нашел все четко. Мы навелись, и вот он подсветил только эти, которые надо. Оп. Круто? Круто. А можно мне на весь экран? А то как-то что-то кажется, что оно маленькое.
А на самом деле все отлично. Ну, можно сделать 2 пикселя ему. 2 пикселя сделать этот аутлайн. Сильнее триггерился. И вот он нам подсвечивает как раз то, что нам надо. Это что такое? И это магия. Привет. Привет. Так, можно мне 2 пикселя сделать. Это магия. Вот, да, это тоже куда лучше. Бац-бац-бац. Что за игра? Vampire Survival Diabloid. Вот. Это делаем скиллы делаем. В райдере можно создать анриаловский класс, не открывая редактор. А в визулаке можно? Можно. Так. Так просто класс создаешь и все, потом generated делаешь и все, пожалуйста. О, да. Скиллы делаем. Видишь, можно нажать play, выбрать карту и пойти играть уже все. Смотри. Магия. Смотри, enemy прутся. Так, оп. Бам. Смотри, бам. Смотри, бам. Прокачиваемся. Че возьмем? Давай Vision возьмем. Ого, да. Бам, промазали. Бам, че мы прокачаем? Плееру и энденами. Давай тоже Vision. А в райдере просто тыкаешь чья-то Unreal класс, и они все делают сам. Ну, круто. Так, и ни одна это не вылазит, смотри, ни одна надпись не вылазит, что промах или крит, или... Реген. Это кому? Это нам берем? Мегабонг. Не совсем. Там от 3-го все-таки. Ну как, ну в смысле... О, Ивейт, видел, он уклонился. У нас плашечка Ивейт, а криты не выскакивают. И мы тоже не уклоняемся. И не мажем, самое интересное, и они не мажут. Так, ну давай, врага мы себе реген поднимем. Чпок и понеслась. Пам-пам. Не знаю, они нас убьют. Он видел и вейт. Через 6 минут. О, хорош. На кого быстренько? Давай. На кого куда? Хорошо, эту фигню мы сделали. Наведение мы сделали, все у нас работает, все четко. Он нашел, как мы ему сказали-то. Техподдержка? А куда? Ну, чего техподдержка? Божество, ну. Что этот... Hello, lady. Как там было в этих видосах, где там разводняк по поводу your virus, your computer have virus, please give me access to your computer. Каких-то инструментов в игровой индустрии. О, как. Поддержка гейм-девелоперам на грани срыва. Да, это такая нужна. Ну, удачи тебе, там, ни пуха, ни пера, или как там. Девелоперов. Так. ППХПХП. Так, Ховеред. Анна. Ховеред. Вот это мы добавили, все, полетел. Красавчик, дай мне подумать дальше, поэтому по логике, что у нас должно происходить? Что мы должны сделать? Потому что как медленно идет транжу, в основном надо вне будет поделать. Тут такие простенькие мелкие штучки, их надо просто сделать.
они взаимодействовали, и все. Все будет хорошо. Так, у нас есть эта штука, потом должен быть клик-анклик. На клик мы подвязались, правильно? Анклики, да, есть. Анкликет есть, он там бокс кликет. Угу. Ага, есть контакт. Угу. Все, пойду морально готовиться. 2 минуты. Давай, давай, удачи. Потом приходи, рассказывай, что там, как там. Так, дай подумать. У нас создается эта штука. Можно, конечно, немножко вернуться и исправить то, что оно нифига не скрывает его в этот момент. То есть мы выбрали skills Fury, и потом обратно на skills. Я не хочу, чтобы он здесь выбран был Fury. Я хочу, чтобы здесь пусто было. То есть, когда мы переключаемся, я хотел бы, чтобы он удален был. Да. А мы это можем сделать. Подожди. Мы это можем сделать. Это кто у нас? Это skill selected, правильно? Talent selection. Вот он всем этим занимается. Правильно? И именно его мы скрываем или открываем. Это character делает character loadout, правильно? И вот он делает его set visibility ему, правильно? Hide current widget. И он делает для него set visibility. Button skills widget. А button skills widget это кто у нас? View talent selection. Да, и вот он ему делает visibility. И знаете, что мы можем сделать? А мы вообще можем красиво сделать. У нас же есть на native construct, смотри, сейчас вообще кайфовая тема будет. Void init, нет, native construct virtual void native construct override. Тут внимательно сейчас буду делать магию. Супер. Native construct. Он... Привет, я немного опоздал. Садись 2. Он visibility changed. Динамик. На часа 3, ну да. Unique dynamic. Вот это вот мы сделаем. This. This. Talent selection. Надо посмотреть, правда, что он принимает там в себя. Yes, light visibility он принимает в себя. И все, visibility changed. В качестве наказания комната мута на час. И вот тут мы как раз таки его через switch visibility сделаем.
Так, нас интересует... Хочешь ли ты пойти в одно место? О, ты зря так. Ты очень зря так. Если visibility visible стоит, то на visible меняется, мы ничего не делаем. А если на коллапс меняется, мы это как раз таки делаем. Если на коллапс меня... Пойдем туда вместе. Ты молодец. Теперь надо понять, что мы тут selection button Я used. пойду, а ты сядешь. Вот ты вот смотри, вот, Гидра, ты же сейчас нарываешься, Дендракл тебе бан даст, и потом будешь приходить с нового аккаунта и ныть, что тебе дали бан. Так, вот он класс. Подожди, current used button, talent 3 button map. Buttons, talent 3 SB, вот эти баттоны, он их чистит. У меня реклама. Вот и хорошо. Button, talent SB. Talent 3 buttons. Это у нас talent 3 buttons. У нас здесь заполняется talent 3 buttons map. Ctrl-C. МММ вкусно, никогда не угадаешь, что я ем. Не угадаю, это сложно. For tip const tip pair Заварное пирожное или как оно называется, как то так. Круто. Круто, круто, круто-та. If UV батон, что я делаю, talent 3k, talent 3.k, k to talent 3.k, remove from parent. Что-то я не уверен, что это сейчас будет так работать. Как ты разбанил у АРБ? Не, я не умею. Не получается. Я вообще не знаю, что это за аккаунт у тебя такой uFunction. Void visibility changed. Already defined uWidget. Ах ты ёп. Блин. А банить значит умеешь? Я бы разбанил, но ты меня обидел. О, видишь, Дендракл бы тебя разбанил. Блин, у нас же этот идет. Он... Я вот так вот сделаю все, и не будет он совпадать. Видишь, он Дендракл тебя может разбанить. А я не умею. О, и все, значит. Function параметр visibility. Он знает, что у него есть visibility именно. То есть я не то менял. О, да. О, да. Я не уверен, конечно, сейчас это все поможет, потому что батон, он хранит только эту часть.
А этот же у нас создает Talent 3 SB вот сюда вот. Я не то, нет, все не будет работать, подожди. Короче, вчера Илюха сказал Замису, теперь это наш мем, мы всегда его говорим. Замисую. Хорошо. Talent 3 SB, вот этот вот. Короче, вот такую вот штуку он еще дополнительно должен сделать. И батоны должен очистить, и этот Talent 3 SB, вот этот. Вчера и моего друга Миши день рождения. Было. Круто. Уже круто. Очень круто. Все работает, все сделали, все отлично. Видали, как круто подвязались на visibility, когда меняется, и берем и чистим его дополнительно. Уровень, я думаю, это уровень. Это прям уровень. Я думал, это шутка, ведь я не помнил, когда у него ДР, но его брат сказал, что правда. Круто. А зачем нам эта инфа? Так. Хорошо. Это мы тоже добавили. Теперь нам надо добавить... в принципе, у нас что осталось? Нам надо клик добавить, правильно? Знал, он родился по приколу. Отлично. Это он родился по приколу или чтобы я знал по приколу? Так. Ну как вам вот этот visibility, То-то же. Visibility четко сработал. Так, давай давай сейчас это все закомментим. Белая была, когда его родили. Времена идут. Шутки остаются прежними. Так. Мы подписались на этот, просто так обозначим его. Теперь нам надо на клик на самом деле сработать. То есть, чтобы вот тут на button клик, он talent box кликет, он что-то сделал. А что он сделал? Он взял и отправил инфу. А так как тот знает инфу, он должен будет спросить у кого-то эту инфу, сразу у этого инфу. А эта инфа будет записана у этой инфы. Короче, где мы будем эту информацию хранить? По-хорошему, нам ее все равно хранить и тащить из Game Instance, потому что на установку, на начало игры, нам с Game Instance ее тащить. То есть она-то хранится там. В принципе, и сейф там хранится. Откуда инфы, брат? Она с Game Instance все равно. Она с сейва тянется. Сейф это у нас структура будет в сейве. У нас общий сейф или у нас сейф... Не, мы сделаем team-up сейф. Team-up сейф на будущее. И, допустим, create new save. Изначально первый создается сейф. Один будет, а там дальше разберемся. В текст там ввели, ну по классике, короче. А что касается... Что касается чего? Что касается того... Клик произошел.
клик произошел. Он должен добавить, ну там сейф надо идти, потому что у нас сейчас взаимодействие с этими параметрами, которые у нас должны быть в сейве по-хорошему. Все. Нам идти надо сейвы делать сейчас. Нам надо идти делать сейвы. Сколько весит и магия? Мне что-то сейчас мысль такая. И магия. И магия. Ну не задрачивай. Ух ты. 1:1. Понятно. Понятно. Илюха слушает газон, и я ему говорю, слушай Фому трактора, он не хочет, может его нужно забанить. Да, я думаю, надо забанить. Думаю, надо забанить. Так, а если мы... Ну, а ничего если... А что если? А ничего если... Единственный момент, нужно продумать, это кто будет обращаться к гейм-инстансу. Сам бокс, или мы это наружу вынесем. Просто бокс это будет быстрее. Он бац, обратился к нему и все хорошо. А вот если наружу его тащить, то нам надо создавать делегат. И что будет происходить? Мы кликаем на этот батон. Он вызывает метод, он talent box кликет и вызывает делегат, передавая туда наш дата-ассет. И он триггерит метод в talent 3. Вот здесь он его триггерить будет. Здесь мы на него подпишемся. Сейчас 15:15. Фома трактор лучший рэпер. Ты троллишь, человек. Личинуса. Или личинус это когда поменьше. Или как там раз говорят. Фома лучший трактор. И он, в общем, создает этот указатель и триггерит здесь метод. Здесь метод лезет сюда делать его. Минусы. Во-первых, нам надо будет на каждый раз, когда мы кликаем подписки, делать вот эти вот. Там же потом они отписываться будут. Так он сам сказал, Фома трактор. Потом нам надо будет его создавать и еще делать вот этот вот указатель, тащить. В общем, это все медленнее и не очень хорошо. С другой же стороны, это же виджет. Ну, да он так и так будет виджет обращаться к этому. Так и так будет к нему обращаться. Вот. Хорошо, если он к нему... Допустим, этот, пока пофигу, пока вообще плевать. Мы идем сейв Раньше делать. сказал Нелому факта, а Фома трактор, вот я его теперь всегда так называю. Ромы, какие-то тракторы, какие-то фомы. Ничего непонятно.
Нам сейф надо, дайте делать. Ну, правильное мышление перенял. Через сколько завершить стрим? Не знаю, вот сейчас мы сейф начнем делать или сделаем и заканчиваем. Потому что сегодня без перерыва было. Можно и заканчивать. Так. И бла-бла-бла. «30?» Что 30? Минут. Вопрос-то не изменился, что 30 минут? 30 минут еще идти будет? Может быть 30 до 4, чтобы дотянуть. До 4 часов стрима. Так, ну погнали. Он класс Через советует 30 часов создать. закончится стрим. А если 29 минут 59 секунд? То тогда бан. То тогда бан. Тут же все очень легко и просто. Тут шаг влево, шаг вправо и бан. Забананить. Огурчик. А что там у тебя на аватарке? Там огурец какой-то или так этот арбуз или кто это? Сударь, позвольте почтительно обратиться с искренней просьбой. Прошу вас не применять ко мне мер наказания в виде бана, ибо я не имел намерения нарушать установленные правила и готов впредь соблюдать их с должным вниманием и уважением. Это ты в ГПТ забил, что ли? Тебе написал? Ты молодец. Там чебурчик. Я не знаю, что такое чебурчик. Я за тебя огурчик, вот это знаю. Но... Не знаю, это ваше что-то там детское, какие-нибудь детишки понапридумывали стариков позадрачивать. Так. Антон Чигур в виде огурца. Стало не на грамм понятнее. Это из фильмов будут одни старики. Чегурчик. Ну, я не смотрел, во-первых, этот фильм, а во-вторых, Огурчик с лицом Чигура. стало еще понятней. Тебе попадались нейронные видосы, где Чигур с заправщиком болтал. Не. И ты знаешь, мне нейронные видосы не попадаются, потому что я как только вижу что-то это, я сразу их скипал, и мне, короче, рекомендации больше не попадаются. Поэтому, ну... Ну вот я же говорил, Дендеракл, он ближе к этому, Врешь, Да. ты говорил, что тебе попадались. Там тебе может быть не сразу понятно. Не, они мне попадаются, но именно этот-то не попадался. Я о том, что у меня они не переполнены прям нейронками, поэтому, ну... И речь-то не о том, что они мне вообще не попадаются, а о том, что когда вот начался бум, я их все, и они мне сейчас, ну, либо я уже не отличаю их. Там есть с котами, иногда попадаются, блин, смотришь, вроде весело, а потом смотришь, как хвост или появился из ниоткуда, и уже не смешно становится. Но ты знаешь Чигура и заправщика. Да я в душе не гребу. Не расслаб- Я не знаю, кто
Так очень гроши заправщик, ну типа кто на АЗС заправляет этот. Никого не заправлял, я никогда не ел огурцы. Все, короче, дети там балуются, пристают. Сейчас будет не мастер, а бейс. Короче. Так. Ну, короче, запись получается. Детишки разбаловались со своими чугурами и заправщиками. О. Как же с вами тяжело. Тяжело. Да. Тяжело. Тяжело. Я был в бане, но не был в бане. Молодец. Эту фразу вроде говорит Сэнбэй. Да. Да. Так, Save Game. Что мне тут насоветовал этот создавать? Все данные, которые хочешь сохранить. Дело в том, что я хочу... А, прям здесь он советует мне его Так шлепать. что у меня с инетом. Стрим не грузит. Но беда, сейчас интернет душит по всем фронтам со всех сторон. У всех. Так, у вас инет заблокировали. В Украине тут все норм. Через прямую просто сделать и не морочить себе голову. Но там все равно надо будет делать. Я просто думаю, структура его держать или... Все запрещают. Дата. По-хорошему все равно структура его делать. Спам видел с другим школьником из Запретляндии. Да епт. Blueprint type. F save. В Финляндии запретили инет. Да везде запретили уже, все, расслабься. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ты мразь. Тирей. Ну, по-хорошему, UDA талант он должен хранить. UDA талант.
UD Talent. Сохранять весь объект сразу. Ну, то есть он все равно его загружать будет. Доставать туда. Это, по-моему, надо он там. Talents. Да. И вот здесь вот в паблике. Нет, подожди, если property, то здесь в паблике. Паблик. Паблик пишу, ты понял? uProperty FBS Save Game, но не совсем TeamUp. FNAMI. Кстати, я недавно прошел 9 демонов в ГД, скоро буду проходить исповедь Мылитли и мой первый медиум демон Б. Что написал? Дендракл. Ты как молодой. Что там написано? В чем он вообще? Player saves. Ага. Подожди, не тирей, а тимап. Тимап. Это про игру Geometry Dash. Тимап. Потому что он должен уровни-то прописывать туда. Очень сложные уровни прохожу, не каждый сможет. Хорошо. Ты молодец тогда, получается. Так, что он мне там советует? You gameplay static, save game to slot. Где храним логику сохранения. Я активно делаю свой новый LVL, он там будет крутой декор, ID потом скажу, когда выпущу. Хорошо. На ините, да. Ты меня зумером считаешь? Ты есть зумер. По праву рождения тебе было дано такое определение. Геракл, видимо, сам не знает эту игру, пошел гуглить. Так, Гидра, он-то тоже не зумер. Ты, в смысле, тоже не зумер. Он, он как раз таки Гидра не зумер. А вот ты, Дендракл, зумер. Ты по праву рождения, как говорится. А зумер тебе двойку пропишет?
чё ты А так... я не знаю, кто я по-моему альфа или бета. Ну, что-то да, такая шляпа у тебя там. А может вообще релиз? Вот эта шутка хорошая. А может вообще релиз. Это шутка хорошая. Это... Спам Гидра хорошую шутку выдал. Это первый раз. И я вот... это прям хорошая шутка. Спам Гидра молодец. А чё ты, Тендеракл, так на зумера триггеришься? Чё тебе, свои же не нравятся или что, не понимаю? Так. Нам надо сохранить его здесь. Первый меня хвалит, а не бет. Да-да-да. Потому что я ненавижу этих зумеров. Ну, это, конечно, беда, когда себе подобных ненавидишь. Так. Им надо в ноги кланяться, чтобы они не обиделись. Ну, по праву рождения ты зумер. По мышлению, может быть, и нет, но... А кто ты? Альф, что ли? Или бета, или релиз? Релиз, это хорош было. Так. Save game. Смотри, я, короче, хочу... Кто ты, воин с двоичкой? Написал базу под игру, где клиенты могут иметь несколько игроков и код передается между игроками. И клиенты могут иметь несколько. У тебя запасные зубы есть? Не, нету. Не надо, не агрессируй. Под игру, где клиенты могут иметь несколько игроков и ход игры, где клиенты могут иметь несколько игроков, ход передается между игрой. Ну, пошаговая история, да? Ну, прикольно. Так, я собраться не могу. Тут двоечки всякие, мне зубы уже обещают убить. Нормально. Хотя есть одни проблемные. Вот ты на них как-то прицелишься, если тогда пойдет. Вот это запасные как раз. Их можно того. Так. Какой агрессивный. На зумера триггерится. Ну, по праву рождения, ты дурак. Ну, так получилось. Не... Я не про зуб мудрости, но Дендракл, если что, вот еще есть один. Все, давай рассказывай. Сколько заняло времени? 35 минут. Давай рассказывай, что там, как там. Все подробности, все. Так. Значит... Пока. Давай. Даю даб. Для зубов мудрости тебе лучше идти к кузнецу, как в ККД. Деп, это вот шляпа, да? Или что это? Или это другая история какая-то? Почему они мудрые? Там был квест на добычу зуба Прокопия. А у парня по имени Прокопий как раз зуб больной был. Ну и все, к кузнецу нормально. Шлеп. Таскивайте. А к кузнецу, потому что у него единственные щипцы эти есть. Нормально дернуть можно было. Так, save data. Давай сделаем... Ну, видимо, стоматологов не было тогда. Пока-пока. Видимо. Поддержка покера. ЗП 500. Оплата в крипте. А ЗП 500 куда? В месяц это идет? Ну, нормально. Ну, смотря, опять же, откуда ты. Может, из Калифорнии. Сейчас Дендракл протанцует. Этот... 500 в месяц.
Но опять же, нормально, смотря откуда ты. ЗП, поддержка покера. Это из Я разряда... из Белоруссии. Я хз, нормально у вас там. Или у нас, кто знает. Мне норм. Норм, это хорошо, норм. Покер, этих поддержков. Оплата в крипте, ну понятно. Который любит танцующих мужиков. Натуралы. Ты меня сбил. Ну, понятно, короче, почему в крипте. Понятно, почему в крипте. Так, current save game. Мы его записали. Хорошо, что я не натурал. Хорошо. Ай, мой гейм, подожди. Так. Вот тут начинаются веселья, потому что я хочу, чтобы сейф-гейм немножко был другой. Так, а что, Хавелион, что, как понравился? Ты им понравились ли они тебе, устраивает ли тебя вот в крипте вот эта вся история? Что делать надо? Ну, я понимаю, что делать надо, но может там что-то подробности есть какие-то интересные. Так, на Ините, знаете, что мне советует этот товарищ? Ну, он мне советует ее вначале получить. Вначале ее подключить. Но не уверен, что меня возьмут, потому что у меня постоянная проблема со статьей в военном билете. Статья трудности социальной адаптации, но еще ее часто путают с российской. В России тот же номер стать означает употребление наркотиков. Подожди. Крипти хз. Еще подумаю. Для меня странная тема. Ну, вот у вас, ну или у нас, там же есть такая штука, как за тунеядство, тебе надо будет платить, и как бы ты же проходишь по этой фигне, это же не официальное устройство в крипте, поэтому, короче, я хз, что я сказал, и зачем я это сказал, ну, в общем, а по поводу билета, в смысле, а каким образом, нафига им билет? Это офлайн, что ли, у тебя был этот, как его, собес, офлайн? Или как? Это нолик, значит, user индекс. Понятно. Подожди, first. Осуждаю first. Ну да, это будет просто с... Player safe просто. Я не плачу за тунеядство. За тунеядство платят те, у кого есть собственное жилье. А по поводу почти на каждом собесе спрашивают. В офлайн почему-то никогда не спрашивают. Странная какие-то фигня. Короче, странная фигня, если меня такое спросили. Когда
когда в онлайн идешь, спрашивают про эту фигню. Что-то какая-то странная история. Особенно в покер, когда тебе неофициально, еще неофициально платят в крипте, и тебя спрашивают такие вещи. Слушай, ну это что-то какая-то шляпа. Ну, им такая инфа вообще нафиг не нужна. Ручки-ножки есть, что ты умеешь, все, больше инфы им, ну, как бы... Ну, это бред. А еще это незаконно. Ну, типа того, да. Ну да шляпа. Ну, короче, если не официально, ну, буквально вот они такую инфу, ну, им она нафиг не нужна. Ну, она им нужна, они ее не просто так спрашивают, но в смысле она им не нужна была бы, по идее. Вот, а нужна она им, ну, они что-то с ней хотят сделать, явно не в твою пользу. Да. Ты же буквально на такие работы, там, где крипта и неофициальная история, там ручки-ножки, и умеешь ли ты делать то, что нам надо, вот это вот, умеешь? Ну, и то и ножки не обязательно, и ручки, может, тоже не обязательно. Если умеешь, короче, делать то, что нам надо, все, вперед. Еще справки какие-то поспрашивали, я не знаю, кровь попросили сдать, что за какая-то шляпа, короче. Мутная история, мутная. Так, save game to slot. Туду. Сейчас мы тудушками все заделаем и заканчиваем. Save all the necessary data to the save game over here, да. А вот load game, что мне тут этот советует, товарищ? Блин, или сделать все-таки не через этот, не через TeamUp, а просто сделать человеческий save game. Не, я сделаю человеческий save game, вот это вот нафиг. Тогда нам и структура нафиг надо, вот это вот. Все, уходи из структуры, я передумал. Вот так вот это будет. И мы просто-напросто будем... Все, я потерялся. Вот здесь будем все это делать. First save. Будет так вот называться. First save. First save. А остальные сейвы уже можно создавать самостоятельно. И этот удалять. Первый сейв. Как бы first save. А остальные уже будет указывать... ну, в настройках, короче, можно будет нажать, там, зайти в настройки, мол, delete save, create save, create new game, там, delete save, где-то в настройках спрячем, чтобы не мешалось. Просто мало ли, может, кто-то не хочет, он зашел, сразу не грузить этим человека, все, у него first save пошел, и он играет в нем. Так, по поводу лода, вот здесь вот save slot name, да-да-да. Короче, я скопирую то, что мне тут этот насоветовал. Что он сюда принимает? Он сюда fname принимает или что? String. Ну, хорошо. Save slot name. Ну, давайте индекс уже создадим, фиг с ним. Так уж и быть. Но он как бы 0 всегда равен. Единственное, что... У нас так будет, что он равен 0, но... Мне один работодатель отказал, из-за статьи отказали. Еще и прокололись, написав об этом на почту. Написал жалобу в Министерство труда. Жду ответа. Потом, когда министерство подтвердит факт нарушения по 14 статья ТК РБ, дискриминация, могу ВЭС на компенсацию. Но сначала предложу решить без суда. Компенсация без суда, и я откажусь от своих претензий. Ну или у меня железные доказательства против них, даже адвокат не нужен. А из-за статьи, это вот этой вот, которую ты писал, статья трудности социальной адаптации. Я вообще, кстати, хз, что это значит?
Или там статья, какая-то статья именно. SafeGame. Кстати, дата получше будет, чем current SafeGame. Дата. Да, из-за статьи в военном билете, просто по здоровью. Но это не относится к работе, тем более то, что я давно прошел лечение. Интересные ребята. Ну, дрючих, ибо чтоб не повадно было. Создаем новое. Первый запуск, создаем новый. Ну, это так понятно. Ну все, он его получил, и дальше он с ним играется. По поводу save game. Вот здесь вот я не хочу драконить, передрачивать весь файл. Дело в том, что у нас так мне не надо его передрачивать весь. Подожди, а мне не надо его передрачивать весь. У меня же доступ к нему в паблике, правильно? Я могу достать из Game Instance, достаю вот этот Current Save Data. Кроме этого, они перепутали статью и назвали меня наркоманом. А это еще больше компенсации. Гений. Да там ИИшка какой-нибудь, там DeepSeek работал, походу. И ему забили, мол, какие-то параметры, он выдал такую хрень. Успех. Ну, как вариант, кстати, да, мы получаем его get current save data, сделать инлайновым его. И дальше с ним уже работать. Это первый вариант. Второй вариант. Можно сделать save game перегруженным методом, который будет принимать в себя разные данные. То есть первые данные это... на самом деле нет. Нет. Не, мы так не можем здесь делать. В этом случае так не очень будет хорошо. Просто в чем суть? У нас вот этот talents, который team-up, он же... мы должны будем доставать из него и заодно проверять, чё как. Чё как. Если у нас какие-то изменения там... Блин, а мы же должны его сохранить, чтобы потом этот... И вдруг мы забудем, поэтому setter, наверное, все-таки надо делать. Надо, наверное, делать. Ну, тогда он копии будет создавать. Просто было бы хорошо вырвать ее и сделать. Но тогда... короче, в чем прикол? Нам надо будет каждый раз, когда мы что-то меняем, там нам надо будет обязательно делать его save, вызывать save game, вот этот game instance, который... И все. То есть мы достали, сделали get, вызвали вот этот метод get, current save data, прошлись по... Ну, сделали то, что нам надо,
Сделали то, что нам надо. А потом сейв сделали. А знаете, что самое интересное? Что после сейва вот здесь, вот в этом парне у него будет другие данные. Ну, как бы одинаковые, потому что мы их изменили, но они будут... Ну, короче, это не то же самое. Я не знаю, как объяснить, я с этой шляпой сталкивался. Но за счет того, что мы изменили и сразу же закинули его, дублировали туда, то да, все окей будет. Но, короче, если мы прошляпим где-то сейв, то у нас еще работать не будет. И поэтому хотелось бы какой-нибудь сеттер установить, который возьмет и будет сейв делать самостоятельно. То есть после сейва, да, после сета установил данные, сделал сейв гейм. Это можно, кстати, здесь сразу сделать. Set talents. Get talents, set talents. Возвращать их по константной ссылке, чтобы работать с ними. Блин, ну это лишнее, но сеттер по-другому как? Ну, копии он будет создавать, дело в том, что... И копии там очень большие могут получиться. Так, там мы в тимап просто залезли и взяли, вырвали из него какой-то кусочек. Или добавили какой-то кусочек. Напрямую, сразу. Взяли, что-то добавили, взяли, что-то убрали. Ну, можно, конечно, тут тимап, я понимаю, тут можно просто сделать add to talents и remove from talents. Меня больше поразило, что они посмотрели мою статью и поставили на меня крест. Я 2 раза мягко указал на ошибку и еще 2 раза настойчиво, с намерением подать жалобу в инспекцию труда и в суд. Но вместо этого они решили обидеться и отправить документы заказным письмом по месту прописки в другом городе, хотя прекрасно знали, где я по факту живу. Я все указал в документах. При этом они же еще дали официальный оффер, который я принял. И это подтверждает, что я прошел все этапы собеседования и все устраивало Джо статьи. Ну, слушай, я думаю, Ишка все-таки, там DeepSeek постарался какой-нибудь. Ну, явно человек, ну, либо человек не на опыте, который вот этим всем, ну, отказал. Потому что... Просто лол. Ну, чувак на опыте должен был понимать, к чему эта вся фигня приведет. Ну, а не на опыте не мог, ну, же опыта нет. Ну, а какой-нибудь там DeepSeek, откуда он знает, что там? Ему сказали, он сделал. Он нагенерил. Короче, можно добавить, конечно, add remove talents. Тогда у нас как бы решаются проблемы. Но у нас-то есть еще и инты нам надо менять. То есть, если у нас инкремент инта идет, это еще один метод взаимодействия. Так мы просто к таланту обратились и все. Вот в этом прикол. А мы, кстати, add можем делать. Не надо отдельный метод инкремента делать. Мы просто add можем делать. Просто берем find, находим такой же, ну, получаем get talents, вот этот, достаем тот, который нам надо, увеличиваем его на единичку, получаем вот этот вот элемент тимаповский и просто его add делаем, так как это тимап, он просто-напросто его заменит и все. И все будет хорошо. То есть нам надо add remove только и все. Add talents, remove talents. Типа такого сделать. Void. Еще и getter, блин, делать надо. Const teamup. Тогда его с паблика надо убирать. А сейф-то, блин. Я того душу любил. А сейф-то
сейф-гейм, вот этот сейф-гейм, понимаешь, в чем прикол? Сейф-гейм-то он не... Он-то в этом находится. А он сам себя может засейвить? Но он единственное вот это не передаст в сейф-гейм. Ну да, он не передаст. Ладно, пойду. Мне еще тестовые делать на преподавателя Пуниты. О, давай. Тоже удачи там все дела. Там мы тоже сейчас заканчиваем, уже пересидели. Привет, Таппенмя, ты уже на финишной Да прямой? не, там до финишной прямой, там еще несколько заворотов надо сделать, там поворотов на трассе, там еще далеко до финишной прямой. Юнитолог в чате. Да. Я бы тоже юнитологом был. Платили бабки, я юнитологом готов, гадотером быть, роблоксоидом вообще. И JavaScript готов выучить все за любой движ, но движа нет. Сейв слот. Да хоть косметологом, но тут я бы подумал. Да хоть косметологом. Тут бы я подумал. Ладно, короче, давайте на этом остановимся. Я думаю, мы что-то сделаем с сейвом. Наверное, возвращать нет смысла. Мы к сейву все равно обращаемся. Этот прятать. А сейв-то... Вы должны быть едины. Да... Юнитологи. Знак волчара. Да, юнитологи, все дела. Ладно, ребят. На этой замечательной ноте волчар и прочий заканчиваем. В общем, сейвы мы доделаем в следующий раз. Пока-пока. И будем подтягивать и уже прокачивать эти штуки. Потом геймплей эффекты добавим, и они будут влиять. Они будут влиять на эту всю историю. Да. Что ж, всем спасибо, кто смотрел. Всем спасибо, кто слушал. На Discord и не только, ссылка в описании. И всем пока.